Ça y est, vous êtes sur Facebook, hein? Je vois pas. Moi aussi. Je suis sur le groupe. Ah, ça y est, ça y est, ça y est. Ok, super. Alors, un instant. Ну что ж, секундочку. Voilà. Ok, je vois que a priori, nous sommes en direct sur Facebook. Насколько я вижу, что мы уже в прямом эфире в Фейсбуке. Alors, bonjour les amis. Здравствуйте, друзья. Désolé pour le petite retenue technique qu'on a résolue et grâce à Natacha. Et, Извиняюсь за маленькую задержку, которая у нас возникла, техническая заминка, которую мы успешно решили благодаря Наташе. Ok, je vois que ça commence à se connecter, donc je vais un peu meubler la Я conversation. вижу, начинаются подключения участников, подключения идут, поэтому я пока буду говорить, немножко занимать время. Le temps de laisser à plus de monde de se connecter, puis après on va démarrer. De toute façon, dans quelques minutes, je vais rentrer dans le vif du sujet. Чтобы занять время, дать больше времени людям подключиться, мы еще немного подождем, и потом уже сможем начинать саму конференцию и перейдем к ее сути. Donc, vous pouvez faire des commentaires, les amis, pour dire que vous êtes là. Est-ce que vous êtes là? Vous êtes où? Quelle ville? Quel pays? Вы можете писать комментарии. Друзья, можете написать, как вас зовут, откуда вы, где вы сейчас находитесь, где вы слушаете нас, где вы смотрите. Пишите комментарии. Avec le fond virtuel, on dirait que j'ai les cheveux coupés vraiment au carré. Hein? С этим виртуальным фоном, который я поставил сзади, такое ощущение, что стрижка у меня совсем квадратная. Ok, ça commence à monter. Bon, de toute façon, cette vidéo, elle va rester enregistrée et vous pourrez la regarder ou la faire regarder à d'autres personnes. Mais bien sûr, c'est toujours bon quand en direct, on est le plus nombreux possible et quand vous pouvez recevoir en direct les choses. Количество подключений у нас растет, но в любом случае идет запись. И этот мой тренинг, это мое выступление и трансляция онлайн. Ее можно будет посмотреть еще раз, повторно, в записи. И вам самим, и вашим дистрибьюторам, вашим людям вы можете ее передавать, смотреть, пересматривать. Но, конечно, всегда лучше, когда человек смотрит в прямом эфире, когда он участвует в самом процессе. Les amis, je ne vois pas de commentaires. Vous êtes là, dites quelque chose. Так, друзья, я не вижу комментариев. Вы здесь, так скажите мне что-нибудь, напишите. Est-ce que vous savez quel jour on est aujourd'hui par rapport à notre business qui nous réunit dans cette conférence? Quel jour c'est de spécial aujourd'hui? Знаете ли вы, какой сегодня день? Сегодня особенный день в отношении того бизнеса, который нас всех объединяет. Скажите, знаете ли вы, какой сегодня день? Чем он особенный? Ah, ça y est, je vois les commentaires. Все, вижу ваши комментарии. Beaucoup, je ne les voyais pas, ils sont arrivés d'un coup. Много, сразу массу не было видно, а сейчас они все сразу кучей были получены. Ok, super. Хорошо, здорово. Pour le moment, on n'est pas rentré encore dans le temps de la conférence. Hein, c'est juste l'ouverture, l'introduction. D'accord? Ce n'est pas encore la conférence. Друзья, пока у нас еще сама конференция не началась, и время, которое на конференцию у нас намечено, оно еще не пошло, отчет еще не пошел. Это только подготовка, это только вступление, ожидание самой конференции. Alors, quel jour on est? C'est quoi aujourd'hui, les amis? Ну так какой у нас сегодня день, друзья? Ah, je vois. Julia, Вижу. Din Rajdin Jeunesse. Goulia, Sigvon Din Rajdin. Da. Aujourd'hui, c'est l'anniversaire. Donc, Да, сегодня день рождения. Comment vous dire, les amis? Je pourrais vous dire, ouais, j'avais prévu ça parce que je voulais faire cette conférence le 9 parce que c'était l'anniversaire. Mais en fait, ça s'est concordé comme ça, mais ce n'était pas fait exprès. Да, я мог бы вам сказать, друзья, да, я знал, я помнил, у меня как раз были такие намерения сделать именно 9 числа эту конференцию, но на самом деле это просто так совпало, просто так совпали обстоятельства.
Mais il n'y a pas de hasard. Et il n'y a pas de hasard si c'est aujourd'hui qu'il y a certaines nouvelles à partager ou à confirmer. Et en plus, Но случайностей не бывает. И это совсем не случайно, если именно сегодня появились известия, определенные новости, сообщения, которые надо передать, что-то, что нужно подтвердить вам в прямом эфире. И к тому же, et en plus, c'est la veille du grand événement, du plus grand événement de l'année de jeunesse qui va démarrer demain. у нас с вами один день до самого крупного, большого события мирового онлайн-журнес, который будет проходить завтра. Накануне это сегодня. Donc, il y a tout qui converge en même temps et il n'y a pas de hasard. Et par contre, c'est le moment où il faut être bien présent. Все сливается, все совпадает, пересекается одновременно, да, и нет никаких случайностей. Надо быть в гуще событий, надо ловить момент. Ok, les amis, Друзья, on va rentrer dans la conférence. Vous êtes là, les autres, ils vont nous rejoindre au fur et à mesure. C'est мы parti. начинаем нашу конференцию. Все вы уже здесь, а все остальные, они присоединятся к нам по ходу конференции. Alors, les amis, bonjour à tous. Là, c'est le bonjour officiel de la conférence. Ну что ж, друзья, добрый день, здравствуйте. Сейчас это уже официальное приветствие нашей конференции. Alors, attendez, hop, voilà. Подождите. Donc, bonjour à tous et bienvenue dans notre Facebook Live aujourd'hui. Здравствуйте и добро пожаловать всем на нашу сегодняшнюю трансляцию Facebook Live. Pourquoi je voulais faire cette conférence aujourd'hui, même si je sais que les thèmes que je vais toucher, je sais que vos leaders vous en parlent ces derniers temps parce que c'est les priorités de ce mois-ci. Почему я настоятельно хотел провести эту конференцию и затронуть определенные темы, даже если я знаю, что эти темы регулярно обсуждают с вами ваши лидеры En ce moment, в данный момент. d'accord. D'ailleurs, hier, Natacha a fait une intervention, a fait un training sur ces thèmes-là, une partie de ces thèmes-là hier dans le webinaire de la direction de Russie et son training était excellent. Кстати, вчера Наташа, она проводила тренинг, выступление онлайн именно на эти темы. Частичное выступление было посвящено этим темам. Это было выступление ее на вебинаре дирекции России СНГ. И выступление было просто потрясающим. Il y a certains éléments qui vont revenir dans ma conférence d'aujourd'hui, mais je vous conseille, si vous ne l'avez pas vu, de visionner le training d'hier de Natacha ou de le revisionner. По некоторым моментам я сегодня тоже, конечно, пройдусь, но я вам очень советую, если вы не смотрели, посмотреть или пересмотреть вчерашний тренинг Наташи, который должен быть в записи. Пересмотрите его. Alors, vous savez, on est au mois de septembre. Вы знаете, что у нас сентябрь. Pourquoi c'est un mois important? Vous savez, notre business. Почему этот месяц настолько важный? Вы знаете, в нашем бизнесе souvent il y a la question, est-ce que c'est un marathon ou est-ce que c'est un sprint? Очень часто возникает вопрос, является ли это марафоном или спринтом? Pour créer des résultats dans ce business, c'est quoi? C'est un marathon ou c'est un sprint? Чтобы создать результаты в этом бизнесе, что это? Это марафон или спринт? Et la réponse, c'est que ce sont les deux. И ответ такой, что это и то, и другое. D'accord? C'est que tu dois être dans un certain rythme régulièrement. Ты должен придерживаться определенного ритма регулярно. D'accord? Et bien sûr, c'est comme en sport. En faisant ça, tu t'améliores et ton rythme de croisière, ton rythme normal, au fur et à mesure que tu progresses, toi et ton équipe, il devient plus intense, mais c'est normal pour toi. Конечно, ты со временем, с течением времени совершенствуешься, становишься лучше, и твой ритм, твоей команды, которая является постоянным, текучим таким ритмом, он со временем становится более интенсивным, насыщается. Mais c'est un rythme normal pour toi, un rythme de croisière. Это все же нормальный ритм для тебя, это ритм, такой текущий ритм, ежедневный. D'accord? Плавный. Et il y a certains moments où il faut sprinter. Donc oui, c'est un marathon et à certains moments, il faut faire des sprints. И в определенные моменты нужно добавить скорости. Нужно, чтобы это был спринт. Да, это марафон, но в определенный момент это становится спринтом.
Si tu fais que des sprints, c'est pas possible parce qu'on ne peut pas être tout le temps en sprint. Si tu fais qu'un marathon, il y a des croissances et des explosions et des niveaux que tu n'atteindras pas. Donc, il faut les deux. Если ты будешь постоянно на спринте, то ты долго не выдержишь такой, да, напряженности, напряженного ритма, такой скорости, выдохнешься. А если ты постоянно будешь придерживаться только марафона, ритма марафона, то без ускорений в определенные моменты, то определенных уровней, определенных достижений ты также без этого не сможешь достичь. Puisque n'oubliez pas, le succès, le business, l'argent aiment la vitesse. Потому не забывайте, что бизнес, успех, достижения, деньги любят скорость. La vitesse, d'accord? Скорость. Et c'est pour ça que quand on est dans le rythme, entre guillemets, marathon, c'est une métaphore, hein? Вот поэтому, когда мы идем в ритме марафона, это я метафорически так говорю, En fait, tu es en train de préparer tout pour les moments où il va falloir sprinter. Pour que les moments où il faut sprinter, toi et ton équipe, vous êtes prêts à sprinter, à exploiter ça le plus fort, le plus vite, le plus haut, le plus loin possible. на самом деле ты в то время готовишься к спринту, к тому, чтобы совершить ускорение. Ты и твоя команда, вы подготавливаете себя к тому, чтобы в нужный момент добавить ускорение и сделать этот самый спринт. D'accord? Le business, il aime la vitesse et la préparation qui, à un moment donné, t'amène à la vitesse, d'accord? Бизнес любит скорость и ту подготовку, которая в определенный момент приводит тебя к скорости. Et le business aime l'exécution, c'est-à-dire on passe à l'acte, à l'action, on fait les choses. Pam, pam, pam. Бизнес любит выполнение, да, воплощение в жизнь, только то есть в определенный момент мы начинаем делать, мы начинаем это воплощать. D'accord? Et le business, il aime l'efficacité. И бизнес любит также эффективность. D'accord? Donc, ces trois choses-là, on les crée quand on prépare la vitesse et quand on met des accélérations régulières, au meilleur moment. Так вот, эти три вещи мы регулярно делаем, когда мы имеем в виду скорость, добавляем скорость регулярно. D'accord? Alors, les amis, aujourd'hui, c'est pas juste partager des choses, etc., ou du fun. Oui, ça va être sympa, mais c'est une formation stratégique et de travail très importante qui peut créer un tournant dans votre business ce mois-ci. Так вот, сегодня, друзья, наши разговоры, мое выступление, это будет не только приятно, весело, энергично, да, это все будет. Но на самом деле мое выступление сегодня – это также стратегическое обучение, это стратегические моменты, которые, если вы будете их использовать, это позволит вам действительно совершить поворотный момент на данный момент в вашем бизнесе, и это может сыграть большую роль. Ce mois-ci, ça peut être ce que moi j'appelle, ce qui me connaissent le savent, j'appelle ça un point de bascule, un tournant, un point de bascule qui fait passer ton business à maintenant et pour les mois et l'année à venir à un autre niveau. Pour que tu puisses jouer à un autre niveau, une autre И ligue. этот месяц может стать для тебя переломным моментом. Те, кто меня знают, они знают, что я часто употребляю, люблю этот термин. Переломным моментом, который может перевести твой бизнес, твою жизнь, твои действия здесь совсем на другой уровень в самое ближайшее время, но также изменить лицо твоего бизнеса не только в ближайшем будущем, но и в далеком будущем. Это ближайшие месяцы и даже год. Passer, que ça te fait jouer à un autre niveau, à une autre ligue. И это переводит тебя, твою игру, на совсем другой уровень. Ты переходишь как будто в высшую лигу. Je peux faire un autre exemple, les amis, qui est sympa aussi, et comme Я ça, могу дать c'est une bonne другой métaphore aussi. пример, который также очень интересный и тоже метафора. Ton business, le succès, on va dire plutôt ton business. Твой бизнес, твой успех, ну, скорее скажем, твой бизнес. D'accord? Considère-le comme, entre guillemets, une personne. Tu sais, une personne, ça peut être une femme ou un homme, peu importe. Moi, je fais l'exemple avec une femme parce que je suis un homme. Обращайся с ним как с человеком. Да, там мужчина и женщина. Я буду давать пример женщины, потому что я сам мужчина. D'accord?
et tu construis une relation avec quelqu'un avec qui tu veux créer quelque chose, avec qui tu veux créer une relation durable et belle, heureuse et de succès, quoi, d'accord? Как будто ты строишь De bonheur et отношения, de succès. выстраиваешь отношения с человеком, с которым ты хочешь выстроить по-настоящему крепкие узы, долгосрочные, да, чтобы у тебя отношения были хорошие, прочные, надолго, и чтобы у вас успешно сложились ваши отношения. Bonheur et succès, on va dire, d'accord? Чтобы это было счастье и успех. Et donc, il y a, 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 il y a des moments où il y a des moments où il ne faut pas les oublier, où il ne faut pas passer à côté parce que sinon, c'est plus, comment dire, ça a plus d'effets mauvais à ce moment-là qu'à d'autres moments si tu loupes ces moments, d'accord? Répétez votre idée. Il y a certains moments, quand tu as une relation avec une femme, par exemple, il y a certains moments avec en couple, d'accord? Il y a certains moments de l'année où il ne faut pas que tu oublies certains moments, certaines dates, parce que si tu passes à côté de ces moments-là, ça a plus d'effets mauvais qu'à d'autres moments. Quand tu sais, tu vas comprendre après, c'est les anniversaires, les machins, tu sais. Мгм. Есть такие моменты, допустим, когда ты строишь свои отношения с женщиной. Такие моменты в году, такие даты, такие моменты, Quand которые tu es en couple, нельзя tu es déjà en пропускать. couple, hein? OK. Когда ты живешь, допустим, уже с кем-то, когда уже в семье, семейные отношения у тебя. Такие моменты есть всегда, которые ну никак нельзя забыть, никак нельзя проворонить. Нельзя их пропустить. Потому что если ты пропустишь, пройдешь мимо именно этих моментов, негативные последствия будут гораздо сильнее потом в будущем. Это гораздо более сильно скажется на отношениях и на ваших совместных отношениях, чем когда ты проворонишь или прозеваешь какие-то другие моменты в году. Et bien sûr qu'il ne faut pas attendre que des moments spéciaux pour avoir des bonnes intentions et surprendre sa compagne ou son compagnon. Mais Конечно, не нужно ждать особого дня, особого момента, чтобы удивить, чтобы порадовать своего спутника жизни. Но все-таки c'est comme le business, il ne faut pas attendre que certains moments pour bosser. Tu le fais tout le temps, tu surprends ton business à différents moments, mais il y a des moments où il faut pas être à côté, quoi. это как в бизнесе, да, ты не ждешь особенного момента, чтобы начать работать. Ты работаешь постоянно в своем бизнесе, но есть опять-таки особенные моменты, когда действительно надо показать себя, надо не проворонить, надо не упустить, да, которые особенно важны. Si tu oublies l'anniversaire de ta femme, tu fais pas, tu prépares pas quelque chose, tu fais pas un cadeau ou je sais pas, le 8 mars ou la Saint-Valentin ou Noël, le jour de l'an, etc. D'accord? Если ты забудешь день рождения своей жены, если ты пропустишь 8 марта, если ты забудешь там о Дне Святого Валентина или не приготовишь сюрприз и забудешь там о Рождестве, Новый год, подарок, вот такие вот дни, OK, vous comprenez l'impact. вы прекрасно понимаете, Par что contre, за этим последует. quand tu n'attends pas que ces moments-là, mais dans ces moments-là, tu les prépares et tu prêtes une attention particulière, les dividendes, dans le bon sens du terme, dans la relation, waouh! Ты не ждешь только этих моментов, да? Но именно в эти моменты, когда ты готов, когда ты подготовился, когда ты делаешь что-то большее, тогда потом это тебе окупится сторицей. Дивиденды будут в отношениях очень высокие. D'accord? Et avec notre business, j'ai fait cette comparaison, c'est un peu pareil, d'accord? Il y a С certains нашим moments, бизнесом я делаю вот такое вот сравнение, потому что это немного похоже. il y a certains moments où il y a tellement de choses importantes à ce moment-là que si tu n'es pas là, si tu les exploites pas, si tu travailles pas sur ça à ce moment-là, ok, tu casses entre guillemets ta relation avec ton business, avec ton succès. Vous comprenez la métaphore? В нашем бизнесе тоже есть такие моменты. Это особенные моменты, которые, если ты их не используешь, если ты не готов, если ты не вкладываешься в этот именно момент, то ты разрушишь что-то, что-то не сложится. Ты сломаешь свои отношения со своим бизнесом, со своим успехом. Et ce mois-ci, pour les raisons, les points que je pense que vous connaissez déjà, mais que je vais toucher à ma façon avec vous,
И в этом месяце по определенным причинам, которые, я думаю, вы знаете, но я по-своему, да, под своим углом еще буду говорить об этом с вами. C'est un de ces moments-là. C'est un de ces mois-là où c'est un rendez-vous à pas manquer, sinon tu fracasses ta relation avec le succès de ton business, avec ton business. В этом месяце это именно такой момент, который нельзя пропустить, потому что если ты пропустишь его, если ты не будешь готов к нему, не используешь, то тем самым ты в своем бизнесе разрушишь свои отношения с успехом. Alors, attendez les amis, je vais faire un partage d'écran. Подождите, друзья, я сейчас поделюсь экраном. Voilà. C'est bon, on voit tout comme il faut, vous voyez tout comme il faut? C'est blanc. Non, normalement, vous devriez voir. Moi, je vois rien. Alors, je vérifie sur mon téléphone si vous voyez quelque Так, я chose. сейчас проверю, видно ли вам что-то на экране. Moi, je vois la feuille blanche. Ouais, je vois que c'est blanc, mais normalement, vous devriez voir un slide. Comment ça se fait qu'on ne le voit pas? Так, я вижу все белое у нас на экране, но вообще-то вы должны были бы видеть слайд. Как это так, что у нас его не видно? Alors, Natacha, est-ce que tu peux faire quelque chose? Parce que normalement, on devrait Попробуй voir. еще раз отключить и включить, Серж. Попробуй еще раз отключить OK. Éteint et rallume. OK. и посмотри внимательно, что там. Ah oui, oui, c'est ma faute. Ага. А, да, это я виноват. C'était ma faute. Это я был виноват. Hein, les leaders, ils prennent toujours la responsabilité, n'oubliez pas. Да, лидеры всегда берут на себя ответственность. Не забывайте. Oh, les amis, vous savez quoi? Pendant que je suis en train de vous parler, je viens de recevoir un message sur mon téléphone qui me montre que j'ai reçu mes commissions de la semaine de jeunesse arrivées sur mon compte en banque. C'est excellent. Вот знаете, друзья, пока я с вами говорю вот сейчас, да, мы разговариваем, я с вами беседую, бах, и вижу, на мой телефон приходит сообщение, что Женес перевели, мне мои комиссионные за прошлую неделю перевели на счет в банке. Как замечательно, приятно. En même temps que la conférence. Excellent. Одновременно с конференцией. Alors, OK, les amis, ce mois-ci, c'est l'anniversaire de la compagnie. Comment dire, c'est pas un point stratégique, mais en même temps, c'est un point stratégique parce que c'est pour ça qu'il y a plein de choses ce mois-ci que nous donne la compagnie pour avancer dans le business. Так вот, друзья мои, в этом месяце у нас проходит день рождения компании. Это не самый стратегический момент вроде бы, и в то же время он становится стратегическим моментом этот месяц. Почему? Потому что именно множество различных акций, событий и всяких предложений, особенных вещей приурочены ко дню рождения компании. D'accord? Les amis, en octobre, ça fera 4 ans que j'ai rejoint Jeunesse avec Eric, avec notre équipe. В октябре будет 4 года, как я пришел в Женес вместе с Эриком, вместе с нашей командой. Et c'est fantastique de voir une compagnie pareille, ce qu'elle a fait en 11 ans. И это фантастика просто видеть такую компанию и видеть, что они сделали за 11 лет. Et c'est exactement bien écrit en anglais. 11 ans comment on dit, de changer les vies. Depuis 11 ans, Jeunesse change des vies. D'accord? И это очень точно подмечено как раз на этой афише. Там написано 11 лет, как мы меняем жизни людей. Et alors, ce n'est pas le but de la conférence, mais quelques mots, les amis. Avec Jeunesse, vous savez, on peut dire que c'est vraiment le meilleur business, la meilleure opportunité, la meilleure compagnie. Так вот, не в этом цель конференции, но я хотел бы все-таки сказать сейчас, что Jeunesse – это действительно лучшая компания. D'accord? Pourquoi? Почему? Tous les distributeurs ou les leaders d'autres compagnies disent que leur compagnie, c'est la meilleure et c'est de bonne guerre. Все дистрибьюторы, лидеры других компаний заявляют, что их компания самая лучшая. И что ж, они имеют право, да, таковы правила игры. D'accord? Il y en a même qui, leur compagnie font, je ne sais pas, 50 millions, 80 millions ou 100 millions de dollars de chiffre d'affaires annuel. Есть даже такие, чья компания делает 50 миллионов, 80 миллионов или 100 миллионов долларов товарооборота в год. D'accord? C'est une bonne compagnie. Hein?
что все-таки хорошая компания. et qui disent ouais, notre compagnie, elle est meilleure que Jeunesse, elle paye plus que Jeunesse, elle paye, etc., etc. Alors que, И они говорят, наша компания лучше, чем Женес, она платит лучше, чем Женес и так далее. alors que ça fait rigoler, les amis, parce que 80 millions de dollars ou 100 millions de dollars de chiffre d'affaires annuel, Jeunesse paye par an autour de 400 millions de dollars de commission aux distributeurs. C'est 4 ou 5 fois plus que leur chiffre d'affaires annuel. И это смешно слушать, друзья, смешно, потому что на самом деле компания Женес, она в год выплачивает 400 миллионов долларов своим дистрибьюторам, комиссионными выплачивает, в то время как у других весь их товарооборот 100 миллионов в год. То есть компания Женес выплачивает 4-5 раз больше комиссионными, чем у других товарооборот. D'accord? Et 80 millions de dollars ou 100 millions de dollars de chiffre d'affaires qu'ils font sur un an, Jeunesse, ils les font en un mois ou des fois à la moitié d'un mois. И те 80 или 100 миллионов долларов, которые они делают за год в своей компании, Женес это делает за месяц, а иногда и за полмесяца такой товарооборот. Les autres compagnies à milliards que je respecte aussi, ils existent depuis 40 ans, 50 ans, 60 ans. Ce n'est pas le même momentum que Jeunesse. И другие компании, которые я также знаю, сетевые, которые также делают миллионные компании, миллиардные компании, которые делают миллиарды, они существуют уже по 50-60 лет, и тут уже сравнений нет с Женес, потому что у Женес сейчас совершенно другой момент времени. Irina, c'est pas le même timing. Jeunesse, c'est la... Jeunesse, les amis, les gens peuvent se tromper. Друзья, люди могут ошибаться, mentir, лгать, mais les chiffres, но цифры, les faits, факты, les résultats результаты ne mentent jamais. никогда не лгут. La Jeunesse est la plus jeune compagnie à milliards de dollars de toute l'histoire de la vente directe network marketing, qui est 80 ans. И Женес является самой молодой компанией-миллиардником в сетевом маркетинге за всю его историю за 80 лет. D'accord? Voilà. Pourquoi personne avant et personne même maintenant, OK, n'atteint le milliard de dollars au bout de 6 ans. D'accord? Il y a des raisons pour ça. OK? Почему никто никогда и никто сейчас не достигал через 6 лет своего первого миллиарда товарооборота в год? Почему? Есть на это объективные причины. D'accord? Donc voilà, ça c'est les faits et c'est fantastique de faire partie de ce mouvement, de ce jeune mouvement qui en même temps est déjà un géant, mais jeune avec tout l'espace pour grandir devant et d'être là et de fêter le 11e anniversaire. Так вот, это просто здорово, просто замечательно являться частью этого движения, мирового движения, идти вместе в ногу с этим гигантом, да, молодым гигантом, но который уже является мощным, сильным. И это действительно здорово праздновать вместе с такой компанией 11 лет. Puisque le futur de Jeunesse, il est devant, d'accord? Потому что будущее у компании Jeunesse, оно впереди. Voilà. OK, c'était pas le sujet de ma conf, mais je tenais à parler de ça quand même, d'accord? И это не главная тема моей конференции, но я все-таки очень хотел поговорить об этом. Alors, maintenant, je rentre dans le vif du sujet. Les amis, ce mois-ci, quelles sont les stratégies, d'accord, à utiliser qui sont disponibles ce mois-ci pour faire du mois de septembre un mois point de bascule en septembre et surtout le dernier trimestre 2020. Так вот, друзья, поговорим о том, какие в этом месяце существуют особые рычаги, особые пункты, которые позволяют превратить этот месяц в переломный момент. И не только для результатов этого месяца, но и для всего текущего триместра. D'accord? Premier point stratégique, c'est que ce mois-ci, le mois de septembre, c'est le dernier mois de qualification pour la croisière en Méditerranée de Jeunesse qui aura en 2021. Первый стратегический момент – это то, что сентябрь месяц является последним квалифицирующим месяцем на круиз Женес по Средиземному морю. Это круиз Женес на 2020-2021 год. D'accord? Et on sait très bien, le dernier mois, c'est toujours une effervescence avec ceux qui doivent finir leur qualif, ceux qui aident un maximum de leurs gens qui veulent se qualifier à finir leur qualif. Donc ça, c'est ce mois-ci. И мы прекрасно знаем, что последний месяц квалификации – это всегда бурление, всегда кипение, всегда множество людей доводят до конца свою квалификацию, помогают другим своим людям заканчивать квалификации. То есть это идет такое кипение всегда. И это именно сейчас, именно в этом месяце у нас.
Pourquoi la croisière, c'est important? Il y a plusieurs choses. On pourrait faire un training que sur ça, donc il n'y a pas le temps. Donc, je vais toucher quelques points pour vous faire voir l'impact de la croisière, qui est plus qu'une croisière, d'accord, pour votre business. Почему круиз это так важно? Я мог бы целый тренинг об этом дать, но сейчас не об этом, и поэтому я дам просто основные моменты. Главные пункты, которые вам покажут, почему круиз имеет такое большое значение, не просто как путешествие, да, приятное путешествие, а каково его влияние на ваш бизнес, последствия. D'accord, parce que d'abord, les gens, ils ont envie d'avoir des voyages, des croisières de luxe gratuites, les gagner et y participer et le vivre. Donc, c'est un outil, c'est un moteur pour faire avancer le business. Во-первых, люди, они любят ехать в путешествия, когда это прекрасные, роскошные путешествия класса люкс, и к тому же, когда эти путешествия им дарят, когда они получают их бесплатно, то тогда они готовы бороться, они хотят это получать, поэтому это сильный движущий фактор в Et бизнесе. au plus vous avez de partenaires, vous-même bien sûr y être, mais au plus vous avez de partenaires avec vous qui vivent à cette croisière, И чем больше у вас будет партнеров, не считая вас самих, конечно же, которые квалифицированы, чем больше будет партнеров, которые смогут пережить такое путешествие, испытать его на себе, au plus vous allez avoir de gens qui vont goûter à ce genre de voyage, au voyage de luxe, qui vont aimer jeunesse encore plus, qui vont avoir encore plus confiance dans la compagnie et dans leur business. тем больше у вас будет людей, которые еще будут больше верить в компанию, верить в Jeunesse, любить компанию Jeunesse, которые будут ей доверять и доверять этому бизнесу, будут верны этому бизнесу. D'accord? Au plus vous allez avoir de gens qui vont vouloir faire le business, qui vont vouloir être qualifiés au prochain voyage, qui vont vouloir avoir encore plus de gens de leur équipe qualifiés au prochain voyage. Тем больше у вас будет людей, которые захотят быть квалифицированы на следующее такое путешествие и квалифицировать чем больше своих людей привести на следующее такое путешествие. D'accord? Au plus vous allez avoir de marketing, c'est-à-dire que tous ceux qui sont à la croisière sur les réseaux sociaux, avec leurs connaissances et sur les réseaux sociaux, les photos, les vidéos, etc., c'est un marketing, une réclame pour chacun de vos distributeurs, de vos partenaires, mais pour votre business, pour votre équipe en général, pour votre business, c'est un marketing de folie. И тем больше у вас также будет маркетинговый эффект, маркетинговый ход, рекламный ход. После такого путешествия, после такого круиза, это множество фотографий, видео, отзывов, повсюду, в соцсетях, да, повсюду это будет мелькать. И это будет, конечно, прекрасным маркетинговым ходом, продвигающим вперед бизнес ваших дистрибьюторов, рекламный ход для них, но также и для вас, в первую очередь, это будет двигать вперед ваш бизнес. D'accord? Ça veut dire que quand tout le monde va rentrer, il y a un bruit de fond là, c'est-à-dire que quand tout le monde va rentrer, ils vont avoir plein de gens à voir, à rencontrer, qui veulent savoir c'était quoi, comment tu as fait, etc., qui veulent savoir, d'accord? Donc, ils vont rentrer, ils vont avoir plein de travail. Значит, когда ваши люди вернутся, у них будет множество вопросов от других людей. Как, что, да, эти люди будут спрашивать, они будут рассказывать. То есть будет множество заинтересованных людей. Значит, у них будет полно работы. Et oui, parce que les gens, ils cherchent un plan B actuel qui soit à l'épreuve, qui soit un business, pandemic-proof business. Да, потому что люди на данный момент повсюду, они ищут план Б, чтобы это был бизнес, который устойчив к пандемии. D'accord? Parce qu'aujourd'hui, c'est une des choses les plus importantes qui fonctionne quand tout va bien et qui fonctionne quand il y a la pandémie ou quand il y a un autre problème. Потому что сегодня это чрезвычайно важно. Нужен такой вид бизнеса, который функционирует тогда, когда все хорошо, и функционирует также тогда, когда идет эпидемия, идет пандемия. Et en plus, tu peux voyager gratis. И к тому же ты можешь путешествовать бесплатно. D'accord? Donc, vous allez rentrer, vous allez avoir toute votre équipe, vous allez avoir plein de rendez-vous physiques ou des rendez-vous à distance, si c'est loin ou si, etc., avec Zoom, etc. Plein de travail, plein de gens qui vont vouloir savoir et qui vont être intéressés. Так вот, когда вы вернетесь, у вас и у вашей команды после этого путешествия будет полно работы, полно встреч, полно разговоров и онлайн, и живьем, да, и на расстоянии, если вы разговариваете с людьми, которые далеко от вас. D'accord, bon, c'est une expérience de vie fantastique à vivre hein, aussi. Hein. И это такое путешествие, это также стиль жизни, это, разумеется, такой опыт, который стоит пройти, стоит пережить. Ça renforce les liens de l'équipe, du groupe, du leadership.
Это укрепляет узы в команде, лидерские узы, D'accord? повышает Et en, лидерство. et en même temps, pendant X jours, tu es en croisière avec d'autres entrepreneurs de jeunesse, avec d'autres leaders, avec tes uplines, Saphir 25, 50, Elite, Ruby, Diamant, et tu communiques avec eux. Ça, c'est l'environnement qui va te faire grandir. И одновременно на пару недель это полное погружение. Ты находишься в атмосфере, в окружении других команд, других лидеров, других топ-лидеров, да, и изумрудов, и рубинов, и даймондов из других параллельных веток. И это все для тебя, ты варишься в этой атмосфере, и это все дает тебе рост. Это все для тебя, для твоего личностного роста, профессионального роста чрезвычайно важно. Ça s'appelle se mettre dans une atmosphère, OK, de luxe, de fun, mais une atmosphère de croissance, un environnement, pardon, de croissance. И это называется погрузиться не просто в атмосферу веселья, счастья, роскоши, но также погрузиться в окружение, которое способствует росту. Donc, les amis, au plus vous avez de gens avec vous cette croisière, au plus votre business il va être renforcé et il va être en setupé pour grandir encore plus. Так вот, друзья, чем больше у вас будет людей, которые поедут у вас в такое путешествие, тем больше ваш бизнес укрепится, упрочится, и тем сильнее он будет расти. D'accord? Et les résultats, ils arrivent aussi après. Hein. Comme j'ai dit, les gens, ils rentrent. Il y a plein de gens qui veulent savoir. Eux, ils sont motivés. Ils veulent avoir encore plus de monde la prochaine fois. Vous comprenez? Vous comprenez comment ça se passe? И результаты потом не заставят себя ждать. Как я уже перечисляла вам, последствий будет очень много. Это люди, которые интересуются, это люди, которые новые подписываются, это ваши люди, у которых выросла намного мотивация, которые хотят работать, которые хотят поехать в следующее такое путешествие. И так оно идет одно за другим, выше и выше. Ils veulent avoir encore plus de monde la prochaine fois, etc. И они хотят привести еще больше людей в следующий раз и так далее. Et ils comprennent ou vous leur faites comprendre que si vous voulez avoir encore plus de monde au prochain voyage, il faut faire grandir son réseau avant que la promotion du prochain voyage démarre. Ou en même И temps. вы даете им понять, вы говорите, если ты хочешь привести больше людей на следующее путешествие, то до того, как будет запущен промоушен на это путешествие, тебе надо увеличить свою сеть, вырастить как можно больше свою сеть. Deuxième point stratégique de ce mois-ci sur lequel travailler, c'est la promotion qui a démarré ce mois-ci, Jeunesse Élite. Второй пункт, второй стратегический момент, который у нас объявлен в этом месяце, который актуален в этом месяце, это объявленный недавно промоушен Jeunesse Elite. Alors, je ne vais pas rentrer dans les détails ici parce que je pense que vous le connaissez. Et puis c'est pas cette conférence-là qu'on fait ça. Я не буду разбирать сейчас все подробности и детали, потому что, во-первых, я думаю, что вы их знаете, во-вторых, не на этой конференции нужно это делать. D'accord? Mais ce que je peux vous dire, les amis, c'est qu'ici, il y en a pour tous les niveaux, pour tous les goûts, plutôt pour tous les niveaux, accessible à tous les niveaux de gens, les nouveaux, ceux qui sont pas… OK, tous les niveaux, pardon. Voilà, moi, c'est tout. Так вот, я все единственное главное, что хочу вам сказать, что здесь есть награды для всех уровней. Абсолютно, на любой вкус, на любой уровень, для всех тут есть к чему стремиться. Et ce que je veux vous dire, les amis, c'est qu'avec ça, vous pouvez avoir des gens qui vont prendre le bonus exécutif, $75, ou Jade, $200, ou Perle, $800, ou Saphir, $1500, etc. Что я хочу вам сказать, это то, что у вас будут люди, которые будут получать премии, которые будут достигать уровней по этому промоушену, да, которые будут становиться нефритами и будут получать премию $200, которые будут становиться жемчугами, которые будут получать премию… Pardon? $800. $800. Saphir, $1500, ou même Сапфир, $1500. Etc. Et même les exécutifs, OK, $75, comme ça, facile. И даже если они становятся специалистами, да, это $75, вот так запросто. Et les amis, comprenez bien ça. Au plus vous avez de gens, en plus sur une période donnée, une période courte, 1 mois ou 2 mois. Так вот, друзья, поймите одно. Чем больше у вас будет людей, и к тому же за короткий период времени, да, за 1 месяц, 1 ou 2 mois. 1-2 месяца, qui reçoivent des bonus et qui gagnent de l'argent, которые будут получать премии, которые будут зарабатывать деньги, de $75 à $6000, от $75 до $6000,
au plus vous allez avoir un grand nombre de gens dans votre réseau qui ont plus de raisons de continuer le business, pour qui c'est plus facile, entre guillemets, de continuer le business que l'inverse. И тем больше у вас будет людей в вашей сети, которые хотят продолжать этот бизнес, которым будет легче продолжить его, чем бросить, чем уйти. Et il y a beaucoup de gens parmi vous, de gens ambitieux, qui, grâce à tout ce que je vais expliquer et qui va arriver, et vous savez que c'est quoi que je vais parler après, d'accord? Il y a beaucoup d'entre vous, pardon, vas-y. И будет очень много людей из вас, которые благодаря тому, что скоро случится, а я сейчас буду очень скоро об этом говорить, вы знаете, что это? Beaucoup d'entre vous qui sont en situation où, avec un certain effort ce mois-ci, ils peuvent prendre le bonus Saphir 25, Saphir 50. К тому же очень многие из вас в той ситуации, которая сейчас складывается в этом месяце, могут получить эти премии, могут получить эти бонусы, да, Сапфир 25, Сапфир 50. Attends, Irina. Beaucoup d'entre vous, avec un certain effort, grâce à tout ce qu'il y a, c'est un mois où c'est plus accessible que jamais. Для многих из вас, приложив определенные старания, определенные усилия в этом месяце, это становится более доступным, чем когда бы то ни было. Avec les outils qu'il y a et que je vais toucher encore. С теми инструментами, которые у нас есть и которые я еще буду говорить. Vous êtes encore plus nombreux et c'est plus accessible pour vous que jamais de pouvoir prendre un bonus Saphir 25, 50 Elite. Вас еще больше, и это еще более доступно, чем никогда. Доступно как никогда получать эти премии за Сапфира, Сапфир 25, Сапфир 50, Сапфир Элит. Ok, les autres primes, les autres qualifs exécutifs, c'est important, Jade, c'est important, Perle, c'est important, et les primes qui vont avec aussi, bien sûr, tout important. За другие, конечно, достижения это тоже важно. И специалист это важно, и нефрит это важно, и жемчуг это важно. Все важно. D'accord? Mais là, je suis en train de parler de ceux qui sont encore un peu plus ambitieux et qui ont déjà créé certaines choses et pour qui ce mois-ci, c'est accessible de passer dans l'autre ligue du plan de carrière et des bonus, d'accord? Но сейчас я говорю о тех, которые уже продвинулись, которые уже старались, да, на определенном уровне, и они более амбициозны, и для них они более готовы таким образом, и которые действительно реально могут добиться более высоких квалификаций уровней. Passer dans l'autre ligue du plan de carrière, dans l'autre ligue des bonus, c'est-à-dire перейти в другую лигу плана карьеры, в другую лигу бонусов, то есть все, что связано уже с сапфирами, Сапфир 25, 50 и так далее. Et bien sûr, vous voyez que c'est lié à des ranks, des qualifications et des volumes, d'accord? И, конечно, вы все видите, что это связано с рангами, и это связано с объемами. La quatrième stratégie gagnante de ce mois-ci, c'est Четвертая выигрышная стратегия, пункт в этом месяце. Que ce mois-ci, c'est le dernier mois de qualification pour notre voyage leadership aussi, Dubaï 2. Это тот факт, что этот месяц также является последним месяцем для квалификации и чтобы попасть на наше лидерское путешествие, которое называется Dubai Leadership 2. D'accord? Donc, je ne vais pas développer. Vous savez qu'on en a fait un. Il a tellement plu que les leaders nous ont demandé d'en refaire un autre. Я не буду сейчас углубляться и рассказывать. Вы знаете, что у нас уже было сделано, проведено одно такое путешествие. И оно настолько понравилось всем, что лидеры наши попросили сделать второе. Et ce mois-ci, c'est le dernier mois de qualification. И этот месяц – это последний месяц квалификации. D'accord? Alors, ce qu'il faut retenir ici, c'est que il y a deux façons de se qualifier. Hein. Soit tu étais déjà Saphir 25 ou plus avant juillet, et donc tu dois faire 25 000 CV cumulés avec la règle des 35%, etc. Так вот, тут что надо помнить, это то, что тут есть два способа квалифицироваться. Либо до того еще, как ты вступил в этот квалификационный период на Дубай, ты уже был Сапфиром 25. Et donc, toi, sur juillet, août, septembre, tu dois cumuler 25 000 CV avec la règle des 35%. И ты, значит, за июль, август, сентябрь должен накопить 25 тысяч CV именно с правилом на 30%. 35%. 35%. Okay.
Et donc là, ben, tu as l'hôtel, l'avion, d'accord, etc. И тогда у тебя будут оплачены и гостиница, и самолет, и так далее. Donc, ceux qui sont en possibilité de se qualifier, c'est le mois où il faut faire les volumes pour finaliser tout ça. Так вот, те, у кого есть возможность квалифицироваться, это именно тот месяц сейчас, когда надо делать объемы. Et l'autre façon de se qualifier qui est beaucoup plus accessible, et ce mois-ci, elle est plus accessible que jamais, И другой способ квалифицироваться, который более легкий, более доступный, и в этом месяце он доступен как никогда. d'accord? C'est ceux qui n'ont jamais été encore Saphir 25 ou plus, Это те люди, которые никогда еще не были сапфиром 25 или выше. d'accord? Les nouveaux Saphir 25 de ce mois-ci, Новые сапфиры 25 этого месяца, d'accord? Ils seront qualifiés pour Dubaï, они квалифицируются на Дубай, pour l'hôtel. на гостиницу. L'avion, ça sera à leurs frais. Самолет, это будут их расходы. Mais si jamais Но если вдруг ils font Saphir 25 ce mois-ci et que sur juillet, août, septembre, ils ont accumulé 25 000 CV, OK, ils auront aussi tout compris, c'est-à-dire l'avion aussi, d'accord? Но если вдруг окажется, что за июль, август, сентябрь они также накопили 25 тысяч CV, то им также будет оплачен перелет, самолет. Avec les trois premiers points que j'ai touchés, d'accord, les amis, les trois premiers points, quand vous les utilisez et que vous travaillez pour ça, automatiquement, ça vous sert pour ça. Chaque point est lié. C'est ça la puissance de ce mois-ci, d'accord? Tu fais d'un coup 4 ou 5 lapins. С этими тремя пунктами, которые я разбирал до того, да, эти все пункты, когда ты их выполняешь, они работают на четвертый, на вот этот пункт, на Дубай. И все это именно в этом месте, оно заваривается, закручивается вместе. И в этом просто исключительность этого момента, потому что все работает друг на друга, оно связано. Tu tires un coup 4 ou 5 lapins, boum. Тут одним выстрелом это не просто 2 зайцев, это 3-4 зайцев, 5 зайцев сразу. Et quand tu travailles pour Dubaï, les résultats que tu fais pour Dubaï, OK, ils te servent aussi pour les autres points stratégiques et promotions que tu avant. Работаешь на Дубай, то, что ты выполняешь для Дубая, оно служит тебе также для выполнения других промоушенов, других пунктов, которые я уже называл. Все взаимосвязано. Le cinquième point, les amis, le cinquième point, la cinquième stratégie, c'est que c'est un mois dans lequel vous et dans votre équipe, il peut y avoir beaucoup de nouveaux rangs élevés. Пятый пункт – это то, что вы в вашей работе, да, в вашей сети можете именно в этом месяце иметь очень много новых закрытых рангов, высоких рангов. Bien sûr, tous les nouveaux exécutifs, tous les nouveaux jades, tous les nouveaux perles et tous les nouveaux saphirs, c'est super important, je ne les néglige pas. Конечно же, все новые закрытые сапфиры, нефриты, жемчуги, специалисты, это все очень-очень тоже важно. Я никак не пренебрегаю этими уровнями. Mais ce que je veux dire, c'est que ce mois-ci, pour ceux qui sont un peu plus préparés ou plus ambitieux, il y a tout ce qu'il faut pour pouvoir atteindre des rangs plus élevés et plus prestigieux. Но то, что я хочу сказать, что именно в этом месяце для тех людей, которые немножко более готовы и немножко более амбициозны, чем другие, есть все необходимое для того, чтобы достигать более высоких рангов. Okay, des rangs plus prestigieux. Более престижных рангов. Okay, des rangs qui te mettent plus en avant, qui a ton image, ton leadership, ton rayonnement sur ton business. Рангов, которые выставляют тебя больше под цвет рампы, да, на первый план, которые больше показывают тебя и поднимают и тебя, и твой бизнес. D'accord? Des rangs qui te rendent plus visible. Это ранги, которые делают тебя более видимым, заметным. Parce que quand tu commences à être Saphir 25 et plus, OK, tu fais partie des speakers dans les événements de compagnie, les événements régionaux, les événements nationaux ou même certains événements internationaux. Потому что когда ты становишься сапфиром 25, сапфиром 50 и выше, уже с этого момента ты начинаешь быть приглашенным спикером на серьезных событиях, серьезных мероприятиях, которые устраивает компании регионального уровня, национального уровня или даже международных. D'accord? C'est-à-dire que d'abord, tu gagnes plus d'argent, bien sûr. То есть вначале, конечно же, в первую очередь, ты зарабатываешь больше денег. Puisque tu fais plus de cycles qu'avant.
потому что ты закрываешь больше циклов, чем раньше. D'accord? Et ton leadership, l'exemple, И твое лидерство, твой пример, который ты подаешь. d'accord? Comment ton groupe te regarde, comment ton groupe te considère, l'exemple et l'inspiration que tu donnes à ton groupe de faire la même chose et de montrer que c'est possible. То, как твоя группа на тебя смотрит, то, как твоя группа к тебе относится, да, тот пример, который ты подаешь своими действиями, показывая, что это возможно. D'accord? Comment tu deviens plus visible. Et pour notre business aujourd'hui, c'est très important d'être plus visible et d'agrandir son leadership. Тот факт, что ты становишься более заметным, а в нашем бизнесе и как никогда сейчас это чрезвычайно важно становиться более заметным, это повышает твое лидерство. D'accord? Et quand les équipes qui ont le plus de gens qui cassent les ranks, tu sais, qui montent pam, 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 dans les ranks et dans les ranks plus élevés et régulièrement, c'est les équipes qui créent le plus gros succès. C'est les équipes qui, à un moment donné, dominent dans le bon sens sportif du terme. Именно те команды, которые очень быстро, члены которых очень быстро скачут по рангам, перескакивают раз по этой лестнице карьерной, да, делают быстро много высоких рангов. Именно такие команды потом начинают пробиваться вперед, становятся самыми крупными, известными и начинают доминировать на рынке. Dans le sens sportif du terme. В спортивном смысле слова становятся победителями, становятся доминирующими. Et il y a certains moments comme ce mois-ci où c'est un péché de ne pas profiter de ce qui se passe pour monter à Saphir 25 ou à Saphir 50 ou à Saphir Elite ou ainsi de suite. И бывают такие моменты, когда это просто грешно не подняться на Сапфир 25, Сапфир 50, Сапфир Элит и так далее, и так далее. И сейчас это именно такой момент в компании. Je dirais, c'est un péché dans ton Это business, грешно просто. dans ton business de ne pas profiter de ces moments-là, de ces momentum que la compagnie t'aide à créer pour passer à Saphir 25 ou à Saphir 50 ou à Elite ou à Ruby. Не воспользоваться этим моментом. Грех не воспользоваться тем, что дает тебе компания, всеми зацепками, возможностями, шансами, которые она тебе дает, чтобы именно в этом месяце перейти благодаря этому, да, на Сапфир 25, Сапфир 50, Сапфир Элит и так далее. Toi déjà, et bien sûr, OK, le plus de gens possible de ton groupe. Et là, tu passes à un autre niveau de visibilité et de conquête sportive du succès avec ton business et du marché. Речь о тебе самом, но и, конечно же, о людях твоей команды, чтобы как можно больше людей из твоей команды этого достигали, и чтобы ты переходил на совсем другой уровень вместе с твоими людьми, уровень завоеваний, в спортивном смысле слова, уровень побед. D'accord? Donc ça, c'est ce mois-ci. Так вот, это говоря об этом месяце. Vous avez vu les éléments qui sont là pour ça. Et maintenant on va voir, j'ai envie de dire, l'élément, la stratégie principale. Mais c'est plus même qu'une stratégie. Mais je laisse Irina traduire pour ne pas faire une phrase trop longue. И вот мы сейчас рассмотрели эти главные моменты этого месяца. И сейчас мы переходим к тому моменту, который является, я бы даже сказал, стратегически самым важным моментом. Даже более того, я сейчас разложу это по полочкам, объясню, что к чему. Просто даю время на перевод, да, Ирине, чтобы ничего не забылось. D'accord? C'est ça, ce que vous voyez là, les promo packs de l'Expo Vision de cette année. Так вот, то, что вы видите здесь, это промо-пакеты, промо-паки Expo-Vision 2020. D'accord? Pour nous, ces packs en même temps, c'est les packs pour la croisière, c'est les packs pour Dubaï, c'est les packs pour tout, mais Для нас это одновременно паки на круиз, это паки на Дубай, это все вместе. D'accord? C'est les packs pour le cash bonus. И это паки для того, чтобы получить наличные премии, кэш-бонусы. C'est des packs OP pour monter en rank, comme j'ai dit tout à l'heure. И это паки, чтобы подниматься выше в своих рангах, как я говорил только что. Donc, j'ai mis en 6e point, j'avais dit 5 stratégies. Ça, c'était l'outil pour les stratégies, mais je l'ai rajouté comme un 6e point parce que c'est et stratégie, et outil, et plan, et objectif. C'est tout ça en même temps.
И я говорил, что буду говорить о 5 стратегиях, 5 пунктов должно было быть. Но вот это, да, я добавил как 6-й. Изначально я рассматривала как средство, как инструмент для достижения всех этих пунктов, да, своего рода стратегия, которой надо следовать для того, чтобы все это выполнить. Но потом я обдумал, так как это все настолько связано, я поставила его все-таки как 6-й стратегический пункт и инструмент. Les amis, sur ça aussi, Друзья, on pourrait parler longtemps de tout ça, donc je condense et j'essaie de вот об этом toucher les points les plus clés. Об этом также можно было бы говорить очень-очень долго, да, но я постараюсь это все как бы сжать и затронуть только самые ключевые моменты. Les amis, pour que vous ayez l'image, tout ce qu'on vient de voir, c'est-à-dire Друзья, для того, чтобы у вас была общая картина, все то, что мы только что сейчас с вами рассматривали, la croisière, круиз, la promotion cash bonus élite, промоушен наличных премий, элит, Dubaï, Дубай, et monter dans les nouvelles qualifications élevées. и подниматься к более высоким квалификациям и рангам. Ah, il y a même aussi pour l'Ukraine, je ne l'ai pas mis là, mais pour l'Ukraine, il y a aussi la promotion pour le Radisson de Bukaviel, qui est aussi un beau séminaire pris en charge par la compagnie. Je pense qu'il n'y a que, à cause du Covid, il n'y a que l'Ukraine qui peut en profiter, mais pour les groupes d'Ukraine, c'est aussi un élément complémentaire. И также я не внес этот пункт, но он касается Украины. Для Украины есть еще один дополнительный пункт, да, это семинар, это исключительная возможность квалифицироваться и проживать в Буковеле, да, это также особый промоушен от местной дирекции. Я думаю, что из-за COVID-19 это доступно только для Украины, но все-таки это тоже очень важный движущий фактор, очень важный промоушен, который сейчас идет. Peut-être que les équipes de Géorgie peuvent y aller, je ne sais pas, mais en tous les cas, c'est au moins les équipes d'Ukraine, ils peuvent en profiter. Может быть, команды Грузии также смогут туда приехать, я не знаю, в сложившихся обстоятельствах. Но, во всяком случае, сама Украина, она может воспользоваться. Donc, je récap. Так вот, я еще раз делаю сводку, подвожу итог. Stratégie croisière. Стратегия круиз. Cash bonus élite. Кэш-бонус элит. Dubaï. Дубай. Bukaviel. Буковель. Et les nouveaux qualifications élevées. Новые высокие квалификации. D'accord? Tout ça, c'est comme, pour faire une image, c'est comme les moteurs et les roues de votre véhicule pour réaliser votre succès et vos rêves, on va dire. Все это, образно говоря, это как будто двигатель, как будто мотор и колеса для вашего движущего средства, для вашего автомобиля, вашего бизнеса. D'accord? Et il faut y mettre de la benzine. И нужно туда залить бензин. D'accord? Parce que tu peux avoir une Ferrari, une Lamborghini, une Porsche, une Formule 1. C'est grave, c'est monstrueux. Mais s'il n'y a pas d'essence, il ne se passe rien. Потому что у тебя может быть что угодно. У тебя может быть потрясающий автомобиль, у тебя может быть Porsche, у тебя может быть Ferrari, Lamborghini, Формула-1. Но если бак у него пустой, никаких скоростей достижений не будет. Нужно заливать горючее. Tu reçois ni de kiff et d'intensité, d'adrénaline à conduire ces voitures de rêve. И ты не получишь ни кайфа, ни того самого адреналина от того, что ты ведешь такую гоночную машину. D'accord? Et en même temps, tu ne performes pas. Tu n'avances Да? pas. И одновременно никаких достижений у тебя не будет. Et tu ne gagnes pas les courses. И гонку ты не выиграешь. D'accord? C'est une métaphore, mais OK. Это метафора, но это правда. Donc, pour moi, ces expo packs qui vont être disponibles, on a reçu une information aujourd'hui, je n'ai pas eu le temps de checker, de modifier les derniers détails, les amis, parce que j'ai fait tout ça avant qu'on reçoive les informations finales qui sont arrivées juste avant qu'on démarre le webinaire. Так вот, друзья, эти паки, да, промо-паки, я получила информацию, детали по ним прямо в последний момент, прямо еще вот в самом начале этой конференции. Я не успел до конца исследовать, разобраться, потому что это буквально было до начала. Un instant. Секундочку. Et donc, ces promos packs, les amis, ils vont être disponibles à la vente à partir du 13 septembre jusqu'au 30 septembre. 18 jours, c'est grave, c'est jamais aussi long.
Эти промо-пакеты, друзья, они будут в продаже, они будут доступны, начиная с 13 сентября и до 30, до конца месяца. 18 дней. Это вообще с ума сойти. Никогда не было, чтобы был такой долгий срок. D'accord? Bon, je vais rentrer un peu plus. Vous savez déjà qu'il y a des power legs, d'accord? Et Вы habituellement, les power legs, ça dure une semaine maximum. прекрасно знаете, да, тут есть поверлег, и обычно это длится, это преимущество 1 неделю максимум дается. Là, ça dure, OK, du 13 au 30 septembre. C'est parce que c'est l'anniversaire, c'est l'expo. А тут это с 13 по 30 сентября. И все это почему? Потому что это экспо, потому что это день рождения. Donc, les amis, pour moi, Так вот, ces packs-là, ces promo packs expo, c'est l'essence, d'accord, le carburant avec lequel vous allez faire tourner les moteurs de la croisière, de la promotion Elite Bonus, de Dubaï, des New Rank, etc., d'accord, les amis? C'est ça le carburant. так вот Aujourd'hui, super carburant. для меня, друзья, именно эти промо-пакеты, именно эти паки и являются горючим, являются тем бензином, который вы будете заливать в бак своей гоночной машины. Они будут служить для того, чтобы вы могли делать все, что я перечислял. Это будет горючим и для Дубая, и горючим для круиза, и горючим для повышения в рангах, в новых квалификациях, для всего. Alors, il y a plusieurs promo packs. Il y a plusieurs promo packs, les amis Есть Expo. несколько промо-пакетов, друзья, D'accord. несколько видов. Il y a, pour le moment, ils sont appelés comme ça. Je ne sais pas si ça va rester les noms finaux, mais il y a le pack de 2000. На пока что названия у них такие, я не знаю, останется оно или видоизменится вначале. Так, названо у нас первый пак, это пак 2000. D'accord. Et vous pouvez voir, donc, Вы можете рассмотреть, увидеть. ça va coûter $2000 à plus les taxes, le TVA. Он будет стоить $2000 плюс налоги, плюс НДС. Il y a $400 de crédit bonus pour celui qui achète, c'est-à-dire qu'en fait, il va le payer $400 moins cher. $400 дается бонус спонсору, то есть на самом деле на $400 человек меньше. Pas au sponsor, celui qui achète le pack. Бонус дается $400 тому человеку, который покупает пак, значит, на самом деле он на $400 дешевле. Cashback. Кэшбэк. D'accord. Получает. Donc, ça veut dire qu'en fait, ce n'est pas 2000. Bon, je ne compte pas les TVA, les amis. Chaque pays, c'est différent, donc je reste comme ça, d'accord? Я не буду сейчас подсчитывать НДС, добавлять налоги, потому что в каждой стране это немного по-разному, поэтому я буду называть вот только такими цифрами, без налога. Les amis, c'est le moment d'être bien là, présent, relax, mais focus. Друзья мои, сейчас тот момент, когда надо быть здесь, быть внимательным, да, быть расслабленным, но в то же время сфокусированным. D'accord? Parce qu'il va y avoir un peu des chiffres. Et oui, les chiffres, ça fait partie du business. Et si vous voulez avoir des résultats, vous devez aussi utiliser les chiffres. Потому что сейчас будут идти цифры, да, и если вы хотите вести правильно свой бизнес, надо уметь управляться с цифрами, отслеживать цифры. Bien sûr, pas que les chiffres, parce que dans les chiffres, il faut mettre la vision, l'excitation, l'ambition, les challenges. Mais il faut, OK, pour justement faire bien travailler avec les chiffres. И, конечно, это не просто пустые цифры, потому что в эти цифры надо вложить и вдохновение, и амбиции, и вызов, и энергию, да, но это все-таки цифры, потому что мы работаем с этими цифрами. D'accord? Donc, en fait, avec le $400 de crédit bonus, c'est comme si la personne elle acheté $1600. На самом деле, учитывая этот кэш-бонус, который $400, это так, как если бы человек покупал этот пак за $1600. D'accord? Bon, vous connaissez la stratégie. Celui qui achète, il a un jeton de $400 qu'il pourra utiliser pour un prochain achat. Mais ce jeton, il le transfère au prochain qui va acheter. Tu vas comprendre, tu vas t'en rappeler. Hein, qui va acheter le pack. Comme ça, le prochain qui achète le pack, il achète tout de suite $400 moins cher. Vas-y, après, je continue. Вы знаете, да, эту технологию с жетоном. Вы создаете жетон на $400. Таким образом, вы можете совершить следующую свою покупку на $400 дешевле, используя. Но этот жетон вы передаете своему человеку, следующему человеку, который покупает этот пак. И сразу же он его использует и получает эту скидку. D'accord? Et ainsi de suite. Et puis après, entre guillemets, le dernier qui achètera le dernier pack,
le dernier jeton, il remontera au premier qui a donné son jeton, d'accord? Ça, c'est le travail И d'équipe. так далее, и так далее. Это будет идти по цепочке. И тот последний, кто в этом промоушене купит этот пак, он передаст жетон первому, который покупал. И это вот и называется работать согласованно, работа в команде. Ok, il y a plein d'avantages, mais moi, je me concentre sur les plus impactants, les plus importants. Есть тут полно плюсов, полно преимуществ, но я буду концентрироваться только на самых сильных, на самых влиятельных. Bien sûr, la quantité de produits, et Natacha l'avait bien dit ça aussi, tu reçois une quantité de produits que tu utilises pour toi, pour ta famille, pour ton business, tu n'es plus là à regarder, à économiser, tu as assez de produits pour ça. Конечно, тут играет роль количество продукции. Наташа очень хорошо говорила об этом. Тут с этим паком ты получаешь большое количество продукта, которого хватает и для тебя, для твоей семьи, для твоей родни, для твоих детей, и для продажи, и для бизнеса. То есть это полностью весь пакет, тебе достаточно продукта. Voilà, et tu peux faire goûter. Ok, tu n'es pas là, t'es pas là à être en manque ou en pénurie de produits, tu te sens Ты bien. можешь давать попробовать этот продукт другим и так далее. То есть у тебя нет никакой нехватки, ты не считаешь капли продукта. Ici, les deux points les plus... Алло, je vous entends plus. Sport, Alors, attendez, basketball, cricket, football. attendez un instant, mes amis, parce que j'ai... Подождите секунду, друзья. Voilà. J'avais Siri sur mon ordinateur qui s'est mis en marche. У меня Siri включилась на моем компьютере. OK. Les deux points les plus importants pour celui qui achète ce pack, c'est qu'il reçoit des volumes sur une jambe, sur sa jambe forte. Два пункта самые главные для человека, который покупает такой пакт. Это тот факт, что он получает объемы в свою сильную ногу. D'accord? Et qui reçoit des travel points pour se qualifier pour la croisière. И он получает travel-баллы для того, чтобы квалифицироваться на круиз. D'accord? Ceux qui sont déjà qualifiés, ça peut leur permettre d'avoir plus de points pour qualifier une deuxième personne ou pour gagner un voucher qui rembourse un certain, je ne me rappelle plus le montant, qui rembourse une partie de ton déplacement pour aller à la croisière. Те люди, которые уже квалифицированы, они могут получить дополнительные преимущества. Например, они могут квалифицировать второго человека или получить ваучер на карманные расходы, которые тебе покроют часть расходов. D'accord? Donc, ça, c'est deux points super clés parce que c'est la croisière, c'est la qualification pour la croisière et l'autre, c'est des volumes sur une de tes jambes. Это два супер ключевых момента, которые дают этот пак. И второе, это то, что объемы тебе даются в твою сильную ногу. D'accord? Et ça, je vais le développer parce que moi, pour moi, mes amis, je partage avec vous, pour moi, les packs les plus puissants, les plus avantageux à court et moyen terme dans jeunesse, c'est les packs avec les power legs. Quand il y a ces И вот эту тему я хотел бы углубить, потому что, друзья, для меня самые выгодные, самые лучшие паки, которые делаются в компании, промо-паки, это именно паки, которые дают объемы в сильную ногу, в power leg. D'accord? Pourquoi? Parce Почему? que, OK, on est en binaire, il y a deux lignes qu'on développe, deux jambes qu'on développe, et il faut faire des volumes des deux côtés pour faire des cycles et gagner de l'argent avec les cycles. Потому что у нас две ноги, нам нужно развивать две линии, и нужно закрывать циклы. D'accord? Donc, faisant des volumes sur chaque jambe pour faire des cycles. Делая объемы в каждой ноге для того, чтобы закрывать циклы. Et 80 ou 90% des distributeurs dans le monde, les amis, on va dire, ils n'ont pas une jambe dans laquelle il y a déjà beaucoup de points cumulés, ou par spillover, ou parce qu'il y a un gros groupe qui est parti, il y a déjà beaucoup de points, ils n'ont plus qu'une jambe à développer en général, ils sont en train de travailler sur les deux jambes tout le temps, d'accord? И 80 или 90% дистрибьюторов в наших сетях, друзья, они не имеют одной сильной ветки. Либо потому, что там группа какая-то пришла, либо потому, что они получили спиловер или еще что-то. Этого у них нет. Большинство людей, они вынуждены работать, постоянно делая объемы в двух сторонах, в двух ногах. Alors, les amis, on peut faire des tas d'exemples parce qu'il y a un pack qui donne 30 000 CV sur la jambe forte, il y en a un autre qui donne 15 000 et il y en a un autre qui donne 5 000. Так вот, друзья, можно это распределить, потому что есть разные паки, которые дают разное количество СВ в сильную ногу. Один из них дает 30 тысяч, 30 000, l'autre 15 000, l'autre 5 000. 15 тысяч, а другой дает 5 тысяч CV.
D'accord? Donc, on pourrait faire des projections chiffrées avec chaque pack, mais on ne va pas le faire. Donc, moi, je vais parler du pack le plus performant, le plus avantageux, le plus puissant. Можно было бы сделать подсчеты для каждого вида, да, но я хочу с вами поговорить об одном, о самом мощном, самом сильном, самом выгодном паке. D'accord? C'est celui qui donne 30 000 CV. Это тот пак, который дает 30 тысяч CV. Ça veut dire que vous avez 30 000 CV de volume qui vont être mis sur votre jambe forte, sur une jambe. Ça veut dire que pendant un certain temps, vous allez, et ce mois-ci, vous allez pouvoir vous focaliser que sur l'autre côté. Это означает, что вам в одну ногу дадут 30 тысяч CV. И это означает, что некоторое время вы сможете концентрироваться, делая объемы только на одной ноге противоположной. Qu'est-ce que ça veut dire recevoir 30 000 CV sur une de ces jambes, sur sa jambe forte? Что это значит, когда вы получаете 30 тысяч CV в вашу сильную ногу? D'accord? C'est l'équivalent de ce que vous voyez sur le slide. Это эквивалент того, что вы видите на этом слайде. Parce que tu achètes ce pack, Потому что ты покупаешь этот пак, tu reçois les produits, ты получаешь продукт. tu es payé comme un saphir pendant 180 jours. Тебе платят как сапфиру в течение 90 дней, 180 jours. 180 дней. D'accord? J'ai dit les produits déjà? Ouais. Но Les produits ты получаешь продукт. à $400 de crédit bonus. $400 кредитный бонус. Et la compagnie, elle t'offre un chiffre d'affaires. И компания, она дарит тебе товарооборот. Écoutez bien, parce que c'est là où ceux qui veulent être entrepreneurs, ceux qui veulent grandir, ceux qui veulent avoir des résultats, ceux qui veulent changer leur vie, c'est là où il faut включить мозги et comprendre ça. Слушайте это внимательно, потому что это вот здесь те, которые хотят чего-то добиться, стать предпринимателями, подняться здесь в этом бизнесе, добиться чего-то. Вот тут надо изменить свою жизнь. Вот тут и надо включить мозги. Здесь надо быть внимательными, сконцентрироваться. Parce que tu achètes ce pack, потому что ты покупаешь этот пак, compagnie t'offre un chiffre d'affaires gratuit, entre guillemets. Компания дарит тебе товарооборот, бесплатный в кавычках. 30 000 CV, c'est comme si sur une de tes jambes, OK, ce mois-ci, il y avait un groupe qui fait 300 packs basiques en un mois. 30 тысяч CV в твою сильную ногу. Это то же самое, как если бы у тебя в этой ноге в этом месяце была группа, которая сделала 300 basic паков. Par exemple, 300 distributeurs dans cette jambe-là, dans ton groupe, qui font un basique. К примеру, 300 дистрибьюторов в этой сильной ноге, в этой ветке, взяли basic. Ou 100 packs suprêmes, 100 distributeurs dans ce groupe-là, qui ce mois-ci font 100 packs suprêmes. Или если бы в этой группе в этом месяце было 100 дистрибьюторов, которые бы взяли Supreme Pack. Ou 60 ambassadeurs, c'est-à-dire que tu as 60 personnes qui font un ambassadeur dans ton groupe ce mois-ci. Или 60 амбассадоров. Это то же самое, как если бы в твоей группе в этом месяце было 60 человек, которые взяли пак амбассадор. D'accord? C'est l'équivalent de plus ou moins $60,000 товарооборот, de chiffre d'affaires. Это эквивалент, да, приблизительно $60 тысяч товарооборота. OK, parce que tu as acheté ce pack avec tous les autres avantages, tu reçois un chiffre d'affaires qui représente ça cadeau sur une jambe. C'est comme si tu avais un groupe, bam, qui avait explosé comme ça sur une jambe, boum, d'un coup. Потому что ты купил этот пак, ты получаешь вот это все эквивалент твоего товарооборота. Это так, как если бы у тебя вдруг в этом месяце в этой ноге произошел полный взлет, взрыв, если бы у тебя появилась огромная, большая, сильная группа. C'est incroyable. Это невероятно. D'habitude, le pack qui a 30 000 CV, là, d'habitude, il a 20 000 CV. Et Scott a dit, je veux que ce mois-ci, pour l'anniversaire de la compagnie avec l'Expo, on augmente les volumes qu'on donne de 50%. C'est pour ça que c'est passé à 30 000 CV. И обычно такой пак, он дает 20 тысяч CV. Но в этом месяце это день рождения компании. И Скотт сказал, я хочу, чтобы в этот раз это было плюс 50% выгоды. Поэтому он дает 30 тысяч CV.
D'accord? Regardez, habituellement, la plupart Посмотрите. des distributeurs et sûrement la plupart d'entre vous, vous cyclez avec 900 CV. Обычно вы наверняка и большинство ваших дистрибьюторов, вы закрываете циклы, делая 900 CV. D'accord? Là, quand tu prends ce pack et que tu as 30 000 CV sur une jambe, tu n'as plus qu'à travailler sur l'autre jambe et chaque 300 CV que tu vas faire, Здесь, когда ты берешь такой пак, да, на 30 тысяч CV, когда они у тебя попадают в одну сильную поверлек, сильную ногу, то тогда, когда это у тебя есть, тебе остается только работать над своей другой ногой. И каждый раз, когда ты будешь делать в ней 300 CV, tu fais un cycle. ты будешь закрывать цикл. C'est-à-dire que pour le même travail, le même volume que d'habitude, d'accord? То Tu есть за cycles ту 3 же fois самую plus. работу, за те же самые объемы, как обычно, да, ты будешь получать в 3 раза больше. Tu cycles 3 fois plus. Ты будешь закрывать в 3 раза больше циклов. Parce que quand dans l'autre jambe, tu vas faire 900 CV, tu ne vas pas faire un cycle comme d'habitude quand c'est sur les deux jambes. Tu vas faire 3 cycles parce que tu as les volumes là-bas. Потому что когда в одной ноге ты сделаешь 900 CV, у тебя не будет засчитываться, как обычно, один цикл. У тебя засчитается 3, потому что у тебя полно объема в другой ноге. D'accord? Ça veut dire que pour le même volume, le même travail, tu obtiens 3 fois plus de résultats. Это означает, что за ту же самую объемы, за ту же самую работу ты получаешь 3 раза больше результата. Ça s'appelle travailler fort et travailler intelligemment. Вот что называется работать сильно и работать грамотно. Et ça, il le faut pour toi, mais ça, il faut que tu promotionnes tout ça et ces packs, et ce que donnent ces packs, au maximum de gens de ton groupe pour qu'eux aussi, ils puissent travailler fort, mais intelligemment. И это нужно для тебя, но тебе также нужно делать правильный промоушен, сильный промоушен в твоих группах, чтобы как можно больше твоих людей, они работали и сильно, и грамотно. Et par exemple, alors К attendez, примеру, je vais continuer sur mon exemple, après je reviens à ça. я продолжу в своем примере, а потом я вернусь еще к этому. Alors, attendez, parce qu'il y a un truc qui me gêne, je le déplace. Сейчас я только сдвину одну вещь, которая мне мешает. Ah, il me gêne aussi, attendez. Voilà. Ok, super. Alors, les amis, je continue sur mon exemple, puisque je fais un exemple avec le pack le plus performant, d'accord? Так вот, друзья, я продолжу в своем примере, потому что я даю вам один пример с самым выгодным паком. Les amis, ça, c'est pas exact, peut-être les chiffres exacts, mais c'est plus ou moins c'est ça, les amis. Ça vous donne une idée de ce que vous pouvez créer avec ces packs. Друзья, тут не будут абсолютно точные цифры, но они более-менее точны. Это дает вам довольно точное представление о том, что вы можете сделать с таким паком. Ok, tu investis dans le pack Expo 2000. Ты вкладываешь деньги в пак Expo 2000. Suivez bien, prenez des notes parce que j'explique les chiffres qui sont sur le slide. Отслеживайте мою мысль, записывайте, если надо, потому что я буду объяснять цифры, которые вы видите на слайде. Tu investis dans le pack 2000 parce que ça, c'est un investissement pour influencer ton futur, un investissement qui rapporte de l'argent et non pas dépenser de l'argent qui rapporte rien. Ты инвестируешь в пак 2000, потому что это инвестиции. Инвестиции – это когда ты вкладываешься во что-то, что приносит тебе деньги. Это не траты, это инвестиции. D'accord? Tu investis $2000 plus la TVA. Donc, plus, j'ai mis $2000 plus. D'accord? Ты вкладываешь $2000 плюс налог НДС, да, потому я поставил 2000 плюс. Et qu'est-ce que tu reçois? И что ты получишь? Comme j'ai dit, tu reçois $400 de crédit bonus. Ça veut dire qu'en fait, tu vas payer ton pack $400 moins cher, c'est-à-dire $1600. Как я и говорил, ты получишь в первую очередь $400 кэш-бонуса. Это означает, что фактически ты заплатишь за свой пак $1600. D'accord? Tu reçois 30 000 CV sur une jambe, sur ta jambe forte. C'est ce que j'ai expliqué il y a quelques Ты minutes. получишь 30 000 CV в одну ногу, в свою сильную ногу, то, что я объяснял только что.
tu reçois 100 travel points pour te qualifier pour la croisière. Et je vous rappelle que pour se qualifier pour une personne pour la croisière, c'est 190 travel points. Ты получаешь 100 travel баллов для того, чтобы квалифицироваться в круиз путешествия. Я напоминаю, для того, чтобы быть туда квалифицированным, нужно сделать 180 travel баллов. Ça veut dire que c'est plus que 50%. Pour certains qui ont déjà des points, vous finissez votre qualif. Это означает, что это более чем половина. Для тех, у кого уже есть баллы, вы завершаете свою квалификацию. Pour ceux qui n'ont pas de points, en prenant ça, vous avez 60% des points et avant la fin du mois de septembre, vous pouvez finir les points qui manquent et vous qualifier. Для тех, у кого их нет, вы благодаря этому паку получаете 60% нужных travel баллов, и работая до конца месяца, вы добиваете остальные баллы, и вы квалифицированы. Les produits, d'accord? Продукт. Maintenant, regardons en chiffres. Qu'est-ce que c'est en chiffres? Теперь посмотрим в цифрах, что это из себя представляет. Donc, en fait, tu as investi, sans la TVA, $1 600. На самом деле ты инвестируешь фактически без налога, считай, $1600. D'accord? Tu as, avec les 30 000 CV que tu as reçus, tu peux faire 50 cycles. С 30 тысячами CV, которые ты получил, ты можешь сделать 50 циклов. C'est-à-dire, tu peux gagner $1 750 de cycle. То есть ты можешь заработать на циклах $1750. Il y a les matching bonus. Bon, les matching bonus, tout dépend des situations de chacun. J'ai fait un peu une moyenne. Ça peut être en moyenne jusqu'à $1600 de matching bonus. Потом идут матчинг-бонусы. Да, для каждого это свое, в зависимости от уровня и так далее. Я сделала такое нечто среднее, посчитал, что ты можешь заработать на матчинг-бонусах где-то $700. Parce que 50 cycles, donc c'est 30 000 CV. Avec 30 000 CV sur ta PayLeg, ça peut être 400, 500, 600, 700, 800, $900 de matching bonus ou plus, d'accord? Потому что это 30 тысяч CV, 50 циклов, и если ты будешь считать матчинг-бонусы, это может тебе дать это количество и 500, и 600, и 700, и $900 матчинг-бонуса. D'accord? Maintenant, quand tu fais ces volumes et ces résultats, tu gagnes le bonus Elite de Saphir 50. Когда ты делаешь эти объемы, эти результаты, ты выигрываешь премию, ты получаешь бонус Elite за этот результат. Le bonus de Saphir, ce qui va avec Saphir 50, parce que tu as la qualité, tu as les volumes. Соответствует Сапфиру 50, потому что у тебя есть уровень объема и квалификация. C'est-à-dire $4 000 de prime. То есть ты получаешь $4000 премии. D'accord? Donc, 1750 plus 700 plus 4000. Значит, tu les as devant les yeux, Irina. Répétez. Tu les as devant les yeux. 1750 plus 700 plus 4000. То есть это $1750 плюс $700 плюс 4000. D'accord? Ça fait $6450. Это будет Irina, tu $6450. D'accord? Moins les 1500, les 1600 que tu as investis. Минус 1600, который ты инвестировал. Et tu as 4850 ou un peu plus ou un peu moins. OK, vous avez compris. $4850 de bénéfices dans ta poche. И у тебя $4850 плюс-минус, да, вы уже поняли. $4850 прибыли в твой карман. Это твой доход. D'accord? OK. Alors, pour pouvoir faire ces résultats-là, cette quantité de cycles-là, Так вот, для того, чтобы сделать эти результаты, для того, чтобы закрыть это количество циклов, quand tu as pris ce pack, tu as 30 000 CV d'un côté. когда ты взял этот пак, и когда у тебя 30 тысяч с одной стороны CV, de l'autre côté, il te faut faire 15 000 CV. С другой стороны, тебе надо сделать 15 тысяч CV. C'est par exemple 18 personnes avec un pack Expo 2000 comme toi. Это, к примеру, 18 человек, которые взяли Expo Pack 2000, так же, как и ты. N'oubliez pas, les amis. Не забывайте, друзья. Quand vous faites vous-même quelque chose, когда вы делаете что-то сами, d'accord, ça te met en position de pouvoir exiger entre guillemets, la même chose des autres. Это ставит вас в позицию, когда вы можете требовать, в кавычках, этого же самого от других. Quand je dis exiger, ça veut dire ça te met dans une position qui te donne de la force
de la puissance, de la crédibilité, d'accord? Et tu peux parler de ça aux autres et tu peux influencer positivement les autres avec ça. Когда я говорю требовать, я имею в виду, что это дает тебе силы, убедительность, это дает тебе авторитет, чтобы ты мог убеждать других, влиять на других, чтобы ты мог требовать, в кавычках, это от других, повлиять на них, Influencer positivement les autres avec ça, позитивно повлиять на других в этом плане. d'accord? C'est l'exemple, Это пример. d'accord? Et donc, OK, 18 personnes avec un pack comme ça aussi, et tu as fait 50 cycles. Mais où on a vu qu'on peut faire Saphir 50 avec 18 personnes? 18 таких человек, которые взяли такой пак, и ты сделал Сапфир 50. Да где вы видели такое, чтобы с 18 людьми делать Сапфира 50? D'accord, les amis? Et qui reçoivent les mêmes avantages que tout ce que j'explique depuis tout à l'heure, comme vous. И которые получают те же самые плюсы, как все, которые я сейчас вам перечислял. То же самое, что и вы. Mais ça peut être aussi 9 personnes, 9 Но это может быть 9 также 9 партнеров avec 2 packs Expo 2000. с 2 паками Экспо 2000. Parce que vous aussi, vous pouvez aussi acquérir 2 packs Expo 2000. Потому что вы тоже можете сами купить 2 таких пака Экспо 2000. Je vais revenir sur ça, je continue sur cet exemple. Я вернусь еще к этому, да, но я продолжу в этом примере. Tu peux faire Saphir 50 et tous ces résultats-là avec entre 9 et 18 personnes. On va dire, allez, entre 10 et 20 personnes dans ton groupe. C'est plus accessible que jamais Saphir 50 ce mois-ci. Ты можешь, взяв этот пак, делать квалификацию Сапфир 50 с количеством людей от 9 до 18, ну, округлим, да, с 10 до 20 человек. Ты можешь с таким количеством людей в этом месте сделать Сапфира 50. Это доступно как никогда ранее. Tu as investi, donc le résumé de ça. Значит, такое резюме. Tu as investi $1 600, un peu Ты plus. инвестируешь $1600, чуть больше, Tu as gagné, regardez les plus, d'accord là-bas. и посмотрите вот эти плюсы. Tu as gagné 4800 et quelques dollars dans ta poche. Ты заработал, Ça va, Irina. репети, Mais tu les vois sur l'écran. $4850. 4850 чем-то долларов заработал дохода себе в свой карман. Ok, tu es monté à un rang élevé, prestigieux. Saphir Ты 50. поднялся на высокий престижный ранг, Saphir 50. Сапфир 50. Visibilité, Это ты стал заметным, crédibilité, ты стал авторитетным, leadership, лидерство ok, etc., etc. и так далее. J'ai développé. Я уже это говорил. Tu es normalement, avec ça, tu vas te qualifier pour la croisière. И вообще-то ты с этим уже должен квалифицироваться на круиз, D'accord? Et tu es qualifié pour Dubaï. и ты квалифицирован на Дубай. Ok. Donc déjà, même les $4850 et le rank, déjà, waouh, c'est la loterie gagnante, entre guillemets, loterie, hein, parce que c'est un travail. Mais en plus, tu as la croisière et Dubaï, normalement. Так вот, уже сам этот заработок $4850 плюс высокий ранг, это уже как выигрыш в лотерею, уже счастье. А тут еще и круиз ты получаешь, и Дубай ты получаешь. Maintenant, les amis, je n'ai pas fait un slide pour ne pas faire 50 000 slides, donc je vous le dis. Maintenant, il y a quelques minutes, je vous disais, on peut acheter 2 packs parce que chaque distributeur peut acheter maximum 2 promo packs Expo, pas plus. Дальше, друзья, я не сделал следующий слайд, чтобы это не было слишком много, также слайдов не перегружать. Но, как я только что вам упоминал, вы можете взять 2 пака, любой человек может купить таких 2 пака Экспо пака 2000. Pas plus. Не больше. Tu peux prendre un pack 2000 et un pack 500, tu peux prendre 2 packs 500, tu peux faire toutes les combinaisons que tu veux, mais que 2. Ты можешь, pardon. Tu peux faire toutes les combinaisons possibles. Ты Voilà. можешь делать все возможные комбинации с этими паками, которые паки Экспо, да, ты можешь взять пак 2000, ты можешь добавить к нему пак 500 и так далее, то есть комбинировать их между собой, но только 2 таких промо-пака. Mais les amis, si tu prends 2 Но packs pour 2000, если ты берешь 2 пака 2000, d'accord, tu vas recevoir le double de tout ce que j'ai présenté là.
ты получишь в дважды все то, что я сейчас здесь представил. Ça veut dire que tu vas recevoir 60 000 CV sur ta jambe forte. Это означает, что ты получишь 60 тысяч CV в свою сильную ногу. D'accord? 60 000 CV, c'est suffisant pour performer ce mois-ci et arriver jusqu'à Saphir Elite. И 60 тысяч CV этого будет достаточно, чтобы построить результаты в этом месяце и достигнуть уровня элитного сапфира. D'accord? Il faut être ambitieux. Ce mois-ci, c'est Надо jouable. быть амбициозным. В этом месяце это достижимо. Et les amis, même si tu n'utilises pas les 60 000 CV ce mois-ci parce que tu n'as fait que Saphir 25 ou tu n'as fait que Saphir 50, tu n'es pas arrivé jusqu'à Et- Elite, tu n'as pas utilisé tous les CV que tu as reçus ce mois-ci. Даже если ты не использовал все CV, которые ты получил в этом месяце, потому что ты достиг только сапфир 25 или сапфира 50, не использовал ты все 60 тысяч в этом месяце. Okay? Tu vas être bien content qu'il te reste encore des CV à exploiter sur ta jambe forte. Ты будешь очень доволен, что у тебя остался еще запас CV в твоей сильной ноге, который ты сможешь использовать. Que tu vas pouvoir utiliser en octobre ou en novembre. J'espère que tu vas les utiliser vite, plus vite que ça. Который ты сможешь использовать и в октябре, и в ноябре, и так далее. То есть я надеюсь, что ты используешь это гораздо быстрее, используешь быстро. Les amis, dans tous les groupes, on a des tas d'exemples en Suisse, en Italie, en Argentine, au Bangladesh, partout dans nos groupes de gens qui ont acheté des packs comme ça et ils ont bouffé tous les points qu'ils ont reçus, ils ont fait les cycles, ils ont gagné de l'argent et ils attendent quand est-ce qu'ils peuvent racheter un nouveau pack comme ça. Друзья мои, у нас по всем нашим группам во всех странах, и в СНГ, и в России, и в Бангладеше, и в Аргентине, и в Италии, и в Европе, повсюду есть такие люди, которые покупали такие паки, которые исчерпали свой запас, использовали все CV, и которые теперь ждут, не дождутся, когда снова появятся такие паки, чтобы их приобрести. Les amis, ce genre de pack, ça arrive 1 ou 2 fois par an. Des fois exceptionnellement 3 fois, mais en général c'est 1 ou 2 fois. Et vous savez quoi? Chaque fois que ça sort, c'est un cadeau pour 90% des distributeurs qui n'ont pas de points sur un côté. И, друзья, такие паки, они появляются редко. Это 1-2 раза в год, исключение, 3 раза. Обычно не больше 2 раз в год выпускаются такие паки, и это просто огромный шанс. Это как подарок, который дается для 80-90% дистрибьюторов сети, которые должны набрасываться на эти паки. Parce que quand tu n'as pas les points, t'as pas des points déjà au moins d'un côté, tu sais quoi, à chaque fois qu'il y a un pack comme ça qui vient, tu y sautes dessus, tu en as besoin. C'est un oxygène, c'est un cadeau Потому что béni. когда у тебя нет запасов паков, да, с одной стороны, и появляется такой пак, это ты должен кидаться, набрасываться, хватать эти паки, потому что для тебя это как глоток свежего воздуха, как кислород, они тебе необходимы. D'accord? Donc maintenant, parce que tu fais de l'argent avec ça. Потому что с этим ты зарабатываешь деньги. Saphir 25, Saphir 50, Saphir Elite, peu importe. Tu adaptes à mon exemple chiffré et tu regardes comment ça te fait avancer dans ton business avec Saphir, des avantages. Сапфир 25, Сапфир 50, Сапфир Элит, неважно, но с этим ты делаешь новые достижения, результаты, зарабатываешь. Ты смотришь, да, смотришь то, что я тут расписала, адаптируешь это к своему уровню, к тому, что ты сделал. Et regardez les amis, И смотрите, si tu fais 2 packs comme ça, если ты берешь 2 таких пака, ça veut dire quoi? Ça veut dire que tu as 60 000 CV, tu peux faire 100 cycles. это означает, что у тебя 60 тысяч CV, и ты можешь сделать 100 циклов. Il y en a un certain nombre d'entre vous qui peuvent jouer leur Saphir Elite ce mois-ci. Некоторые из вас могут побороться за Сапфир Элит в этом месяце. Tu reçois 2 fois 400 $, 800 $ de crédit bonus. Donc, en fait, au lieu de payer 4 000 $, tu vas payer 3 200 $. C'est 2 packs. И ты получаешь $800 кэш-бонус, да, потому что на самом деле, значит, ты платишь не 4000 плюс налоги за этот пак, ты будешь платить на 800 меньше. Ouais, 3 200 $. 3200 $. D'accord? Tu reçois pas seulement 100 travel points, mais 200 travel points. Ça y est, tu es qualifié pour la croisière, c'est fait. И ты получаешь не 100 тревел-баллов, а 200 тревел-баллов сразу. Все, ты квалифицирован на круиз, дело сделано. Tu avais déjà des points, tu qualifies la deuxième personne ou tu es qualifié pour le voucher de remboursement. Если у тебя уже были баллы, то ты квалифицируешь таким образом второго человека, или ты получаешь ваучер дополнительный на дополнительные расходы. Alors, ça fait, en chiffres, ça veut dire que tu as investi Так 3 вот, в цифрах Tu peux noter parce que je n'ai pas fait de slide sur ça. вы можете записать, потому что я не делал слайда.
Tu as investi $3200 plus. Ты инвестировал $3200, больше чуть. Tu as fait Saphir Elite. Wow, Ты сделал элитного сапфира. ça, c'est un rang prestigieux. Вот это престижный ранг. Vous avez compris comment ça vous place, d'accord, dans le Вы business. уже поняли, какие позиции это вам дает в бизнесе. 100 cycles, 100 циклов, $3500 de gains. $3500 заработка. Matching bonus, c'est jamais. Матчинг бонус. On va dire, OK, allez, dans les 1400, $1500 de matching bonus. Около там $1400-1500 матчинг бонусом. C'est très possible. Это очень возможно. Et tu prends le bonus. И ты получаешь бонус элит. Le bonus de la promotion élite, mais le bonus de Saphir Elite. Ты получаешь бонус, да, премию по этому промоушену, но ты получаешь как элит. C'est $6000. Это $6000. Mathématiques. Математика. 3500 plus 1500 plus 3500 плюс 1500 plus 6000, плюс 6000. ça fait en gros $11000 de gain. В целом это около $11 000 заработка, дохода. Moi, les 3200 plus investis, Минус $3200, которые ты инвестировал. les 7000, c'est entre 7000 et $8000 de gain dans ta poche. Это от 7 до 8 тысяч долларов прибыли, заработка тебе в карман. D'accord? Et tu es qualifié pour la croisière, И ты квалифицирован на круиз. tu es qualifié sûrement pour Dubaï et tu es monté en rank. Ты наверняка квалифицирован на Дубай, и ты поднялся в квалификации. Ok, vous comprenez le truc? Oui, il y a un investissement, mais c'est pas une loterie, c'est pas un jeu financier. Il y a du travail. Tu investis intelligemment ton argent et tu travailles de manière performante à côté. Bam, bingo. И тут, вы понимаете, это инвестиции, надо вкладываться. Но это не просто, да, какой-то надеяться на выигрыш в лотерее. Нет, это ты с умом грамотно вкладываешь свои деньги, и ты работаешь грамотно, работаешь, делаешь то, что надо, и выигрываешь. D'accord? Bam, c'est ça à comprendre. Et ça, c'est à, Вот это надо понять. c'est à dupliquer, c'est à travailler, à préparer vos groupes dès maintenant. C'est pour ça j'en parle maintenant, avant qu'ils soient en vente, pour que vous prépariez et que chacun И это qui va rester avec ses packs, vous les exploitez sans perdre une seule heure. И это надо дуплицировать, это надо передавать в свои группы, и к этому надо подготавливать группы. Именно поэтому я говорю об этом сейчас, чтобы вы не упустили момент, были готовы, чтобы вы потом, как только эти паки выйдут в продажу, не упустили ни одного часа напрасно. Les amis, on arrive dans la dernière petite partie de ma conférence. Друзья, мы входим в последнюю маленькую часть моей конференции. Duplicates, ça j'ai repris, c'est un slide que Natacha avait fait, j'ai aimé, je l'ai pris, je l'utilise et j'en parle. Дубликация. Я взял этот слайд у Наташи, я увидел, мне понравилось, я использую. D'accord? Les amis, Друзья, n'a jamais été aussi accessible que ce mois-ci de faire une cascade, une pluie, une marée, un tsunami de nouveaux Saphir 25 et plus, mais de Saphir 25, d'accord? C'est ce qui est le plus accessible. никогда еще, друзья, не было возможности создать такую большую волну, такой поток, такой водопад, такой цунами из новых сапфиров 25. Ну и выше, да, но главное сапфиров 25. C'est OK. Saphir 25, tu peux le faire. Tu achètes le pack. D'accord? Tu achètes le pack à 15 000 CV. D'accord? Сапфира 25 ты можешь сделать как? Ты покупаешь пак на 15 000 CV. D'accord? Tu as assez pour faire 25 cycles. И у тебя достаточно, чтобы сделать 25 циклов. D'accord? De l'autre côté, je fais un peu de С другой стороны, il te reste qu'à faire 7500 CV, тебе остается сделать только 7500 CV, qui est l'équivalent что является эквивалентом de 9 packs. 9 packs 9 паков. de Expo 2000 dont j'ai parlé depuis tout à l'heure. Экспо 2000, о которых я сейчас говорил. Ou 4 ou 5 personnes qui en font 2. Или 4-5 человек, которые берут по 2. D'accord? Vous le voyez là, c'est écrit. Вы это видите, тут написано. D'accord? Saphir 25 avec Сапфир 25 5 à 10 personnes с 5 от 5 до 10 человек, qui reçoivent ces packs et les avantages et qui peuvent faire la même chose.
которые получают эти паки и все плюсы, преимущества, и которые могут делать то же самое. Les amis, je vous regarde, vous dans les yeux, même si on se Друзья, voit, je vous regarde я смотрю вам сейчас в глаза, так как если бы видел вас напротив. Les amis, ça, c'est le genre de mois où c'est plus que jamais accessible que tu fasses ton Saphir 25 et que tu aides des gens de ton équipe à faire Saphir 25. Этот месяц, в этом месяце это доступно как никогда. Это чтобы ты сделал своего Сапфира 25 и помог своим людям сделать Сапфира 25. Bien sûr, je vous conseille de faire la même chose, mais pas avec le pack à 15 000, mais le pack à 30 000. J'ai expliqué pourquoi. D'accord? Конечно же, я призываю вас к тому, чтобы вы делали то же самое, но используя не пак на 15 тысяч, а пак на 30 тысяч. Я уже объяснял, почему. OK, ça, j'en ai parlé, les amis, avec les différents packs. Tu reçois 100 travel points ou 50 ou 25. Et si tu en as deux, à chaque fois, c'est le double. Тут уже я упоминал, я говорила travel баллы с определенным паком, когда ты покупаешь, ты получаешь 100 travel баллов, 50, 30 и так далее. Et ce mois-ci, ça démarre demain du 10 au 13, les amis, il y a l'Expo mondiale de jeunesse. Et ça aussi, quelque part, c'est un levier que vous utilisez pour renforcer, développer et rendre encore plus visible votre business. И в этом месяце, уже завтра, с 10 по 13, у нас будет проходить Expo Vision 2020, большое событие, онлайн-мероприятие, которое является крупным рычагом, инструментом, который, если вы будете его использовать, это также даст вам рывок в вашем бизнесе и поможет выполнить все перечисленное. D'accord? Parce que ça va être un événement phénoménal. Cette fois, il est online. Tout le monde va pouvoir le voir de chez lui. Certains organisent des réunions avec leur groupe chez eux pour le regarder ensemble. Потому что это будет феноменальное событие. Впервые оно будет полностью происходить онлайн, и люди смогут подключаться со всех точек света, и поодиночке, и группами собираясь. D'accord? Ça, il va y avoir 30 ou 40 heures de contenu, de training, d'information, d'annonces, de messages. Там будет 30 или 40 часов суммарно, которые будут выделены на обучение, на объявления, на промоушены. Et bien sûr, vous le savez, il va y avoir… Конечно, вы знаете, там будет… D'accord? Je n'ai pas envie de dire que c'est plus important que tout le reste des trainings ou des contenus de jeunesse, mais c'est un truc, c'est du lourd. C'est du lourd. Я не хочу сказать, что это важнее, чем все остальные часы тренингов, посланий, обучения, которые будут проходить от самого Жонес. Но этот человек, это действительно борец в тяжелом весе, это действительно нечто мощное. L'artillerie lourde. Такая тяжелая артиллерия. 3 heures de formation que Tony Robbins va faire adapté pour jeunesse, pour ce que les partenaires jeunesse ont besoin pour créer plus de succès dans leur business. 3-часовое обучение, которое даст Энтони Роббинс для дистрибьюторов Женес, сконцентрировано, нацелено именно на то, в чем нуждаются дистрибьюторы Женес, адаптировано к нам. Ah, OK. Les amis, vous le savez, j'en ai déjà parlé, moi, depuis plus de 23 ans, je connais Anthony Robbins et j'ai assisté 23 ans en arrière à un séminaire physique. Il y avait plusieurs milliers de personnes dans la salle et j'ai payé plusieurs milliers de dollars pour ça. Вы знаете, я уже упоминал неоднократно, что еще 23 года назад я был знаком с Энтони Роббинсом, участвовал на его обучении, ездил на его тренинг, где было несколько тысяч человек в зале, и чтобы попасть туда, я заплатил за билет несколько тысяч долларов. Mais son séminaire, ses vidéos et ses bouquins, ils ont façonné, c'est une des personnes qui a façonné ma philosophie, mon système de croyance, mon mode de pensée, pour me donner plus de pouvoir, d'accord les amis, plus de puissance. Но это его семинар, это его книги, это его личность, его тренинги. Именно то, что дает Энтони Роббинс, его учение, именно оно сформировало мое мышление, мой образ мысли, да, сформировало мои внутренние ценности. То есть это то, что дало мне больше сил. Это то, что больше всего, может быть, повлияло на мой образ мысли. Donc, ça justifie déjà 10 fois le prix du billet, ça. Так вот, оно окупило мне уже там 10 тысяч раз эту цену билета. D'accord. Les amis, ça, c'est un conseil. Vous pouvez utiliser l'Expo Live et Tony Robbins pour toucher plein de gens que vous allez intéresser à jeunesse. Друзья, я дам вам совет. Вы можете использовать, да, как
для привлечения массы людей. Экспо 2020, который будет проходить, и Тони Роббинса, и его выступления, для привлечения массы людей, чтобы заинтересовать массу людей новых, привести в Женес. Plein de gens, vous utilisez le nom de Tony Robbins, c'est un nom connu, il est même sur Netflix, Tony Robbins, il y a un reportage sur lui. Вы можете использовать имя Тони Роббинса. Это известное имя, это авторитет. Он даже на Netflix, да, стоит, там есть документальный фильм о нем. Ok, c'est fantastique documentaire d'ailleurs. Это, кстати, фантастический документальный фильм. Vous pouvez utiliser pour dire, écoute, tu sais, ma compagnie a fait un événement online traduit en 12 langues simultanées. Il va y avoir des dizaines de milliers de personnes qui vont se connecter. Il y a Tony Robbins qui va parler. Je peux t'en faire profiter. Peut-être tu t'enregistres avec un starter kit, tu prends ton billet et puis tu vois Tony Robbins, tu vois ce qui se passe dans ma compagnie. Et après, on peut parler. Вы можете это использовать, можете говорить человеку: слушай, у нас будет проходить событие онлайн, да, огромное событие онлайн, где будут много тысяч человек, где будет делаться перевод синхронный автоматически на 12 языков одновременно, где будет выступать Тони Роббинс. Давай, может быть, ты поучаствуй, давай, бери стартер-кит, регистрируйся, участвуй, слушай этот семинар, и потом, может быть, мы с тобой подробно обсудим, поговорим об этом. Comme ça, tu profites de Tony Robbins pour toi et puis tu vois en même temps ce qui se passe dans ma compagnie, etc. Puis Так après, ты воспользуешься тем, что дает Энтони Роббинс для себя, для своего развития, одновременно увидишь, что делается, что происходит в моей компании. si vous avez gagné des billets gratuits, vous pouvez offrir un billet, vous pouvez même l'acheter et l'offrir. Il y a plein de possibilités, mais utilisez ça pour accrocher des gens avec qui après, derrière, vous allez pouvoir les transformer en partenaires. Если вы выиграли бесплатные билеты, получили их, вы можете также приглашать людей бесплатно, приглашать, чтобы как можно больше людей участвовали, и потом использовать это. Тех людей, которые послушали, подписывайте их, привлекайте их в компанию, используйте это. Les amis, pour finir, Друзья, чтобы завершить, tout ce que j'ai touché avec vous, oui, c'est un training, oui, ça prend du temps avec la traduction, et c'est pas juste un truc fun, c'est du travail qu'on est en train de faire là. Все, что я вам говорил, все, что я вам здесь передавал, да, это был тренинг, да, это работа, это требует внимания, это не просто развлечение, хихоньки-хахоньки, да, это не просто веселье, это работа, сосредоточенность, это бизнес, который мы делаем здесь с вами. Ça prend un certain temps, plus la traduction, mais c'est là que ça se passe. Это занимает определенное время, плюс еще перевод, но именно в этом плане, именно на этом все строится. Les amis, quand vous utilisez la croisière, Друзья, когда вы используете круиз, cash bonus, кэш-бонус, Dubaï, Дубай, Javier, Буковель, les nouveaux rangs, новые ранги, d'accord? Tout ça, les amis, ça vous fait avoir des résultats en septembre. все это, друзья, дает вам получение результатов в сентябре, et ça a les effets sur octobre, и novembre. это скажется. Et l'année est 2021. Это скажется и на вашем октябре, ноябре, декабре, на результатах года, и на следующем, 2021 году. Plus vous avez de gens à la croisière, vous avez compris, j'ai expliqué. К тому же у вас будет больше людей на круизе, вы поняли, я уже объяснял. Vous avez des gens qui prennent un bonus, vous avez compris ce que ça provoque, j'ai expliqué. Plus de gens qui restent et plus de gens qui bossent. Чем больше людей, которые получают бонус, получают премии, вы уже тоже поняли, я объяснял, тем больше людей, которые хотят здесь остаться, больше мотивированных людей, которые работают. Plus vous avez de gens qui prennent des packs avec des power legs, plus vous avez de gens qui vont vouloir faire fructifier ce qu'ils ont reçu et donc qui vont bosser, vous allez travailler avec eux pour faire fructifier ça. Ils vont bosser avec vous. Чем больше у вас людей, которые взяли паки с PowerLeg, тем больше у вас будет людей, которые захотят, чтобы то, что во что они инвестировали, принесло им доход, принесло им результаты. Захотят вкладываться, и тем больше у вас будет людей, чтобы работать с этими людьми. D'accord. Au plus vous avez de gens qui passent des nouveaux rangs, au plus vous avez du leadership et de l'attraction et de l'autorité avec votre business. И чем больше у вас будет людей, которые переходят на новые высокие ранги, тем больше у вас будет лидерства, тем больше у вас будет авторитета и притяжения в ваш бизнес, привлекательностью вашего бизнеса. Avec Dubaï. И будет Дубай. D'accord. Ça, c'est des effets à court et moyen et long terme. C'est comme ça. Pensez comme un grand maître d'échecs avec 5 à 10 coups d'avance pour créer la croissance de son business. Это все те следствия, последствия, которые скажутся
на вашем будущем, на ближайшем будущем, на средней удаленности и на далеком будущем. Вы должны мыслить как шахматист, продумывая на много шагов вперед, на несколько ходов вперед. Grand maître. Как мастер, великий мастер. 5 à 10 coups d'avance. Pam, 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 pam. На 5-10 шагов вперед. Voilà comment on passe d'un business de chaton à un business de lion. Вот как мы переходим от бизнеса уровня котенка на львиный уровень. Vous voulez des commissions et des qualifications de chaton ou vous voulez des commissions et des ranks de lion? Вы хотите комиссионные и ранги, как у котенка, или хотите комиссионные ранги, как у льва? D'accord? Votre énergie, au lieu qu'elle se disperse partout, vous la focalisez dans une direction sur ce mois-ci parce que chaque chose a un impact sur l'autre. И вместо того, чтобы разбрасывать свою энергию, рассеивать ее, сфокусируйте ее в одну точку, в одном направлении. Потому что все эти пункты, они идут в одну линию, выстраиваются и связаны друг с другом. Les amis, c'est comme ça qu'on crée un momentum. Друзья, это так мы создаем взлет, момент времени. Un momentum, d'accord? Un momentum, c'est quelque chose c'est une grande dynamique et une grande croissance qui se crée sur un moment court. Это большой взлет, большая динамика, большой рост, который возникает за короткий момент времени. Et quand tu crées un momentum dans ton business, le nombre de personnes, le chiffre d'affaires, le nombre de gens qui gagnent de l'argent, les nouveaux ranks, etc., И когда ты создаешь такой взлет и момент времени в своем бизнесе, больше людей, которые делают квалификации, больше людей, которые выигрывают промоушены, получают премии, делают результаты и так далее. plus de gens qui démarrent, plus de gens dans les voyages, Больше людей, которые подписываются, больше людей, которые попадают в путешествия, plus de gens qui participent aux événements online ou offline. больше людей, которые участвуют в событиях онлайн или офлайн. Là, quand tu crées un momentum, ton business, il est différent. C'est plus un simple business, c'est un mouvement qui gagne en crédibilité et en visibilité. Когда ты создаешь момент времени, это уже совсем другое. Твой бизнес, он превращается в движение. Настоящее движение, которое получает больше динамики, больше убедительности, авторитетности. Plus de visibilité, И становится более заметным, plus d'attraction, более привлекательным, plus de gens touchés, больше затронутых людей, plus de crédibilité, de leadership. больше убедительности, больше товарооборота. Et grâce à ça, ça te fait passer encore à d'autres niveaux, toi et ton И équipe. благодаря этому это переводит тебя еще на совсем другой уровень, тебя и твоих людей. Un momentum, ça ne tombe pas du ciel, ça se crée. Et ce mois-ci, c'est un mois à momentum. И такой момент времени не упадет на вас просто так, с потолка, с небес. Это надо выстраивать. И в этом месяце это доступно. Нужно строить именно такой взлет. Les amis, les pays SNG, je finis sur ça. И, друзья, обращаясь к вам, страны СНГ, я закончу на этом. Kazakhstan, Ukraine, Géorgie, Казахстан, Украина, Грузия, Russie, Россия et les autres que j'oublie peut-être, les amis. и все другие, которых я, может быть, не упоминаю, друзья. Sur la direction Russie, sur la direction Ukraine. Все те, которые подчиняются дирекции России, дирекции Украины. Les amis, Друзья, on a un potentiel у нас есть потенциал, qui est bien plus puissant, bien plus grand, bien plus impressionnant que ce qu'il peut y avoir en Europe ou en Middle East. гораздо более мощный, сильный, гораздо более впечатляющий, чем может быть у Европы и Ближнего Востока. Vous regardez les croissances énormes qu'il y a eu dans certains groupes en Europe ou en Middle East. OK, super. Вы смотрите на большой взлет, огромный рост, который, может быть, проявился в некоторых европейских странах или Ближнего Востока. Хорошо, супер. Les amis, le potentiel des pays SNG, vous comprenez ce que je veux dire? Но потенциал стран СНГ, вы понимаете, какие страны я имею в виду? C'est capable de dominer les résultats sur les marchés européens et Middle East. Это способность доминировать над результатами и Европы, и Ближнего Востока. OK, n'oubliez pas ça, les amis. Hein. Не забывайте об этом, друзья. Et pour ça, il faut plus de lions et de lionnes. А для этого надо больше львов, львиц и львов, Qui pensent plus grand.
которые бы думали более масштабно, out of the box. которые бы выходили за границы, да, раздвигали стены, out D'accord? of the box. Et pour ça, tu utilises ces moments-là que j'ai partagés avec vous, parce que ça veut dire que tu es dedans et que tu penses comme un lion ou une lionne. И когда ты используешь те моменты, которые я с вами, то, что я передаю вам всем, то тогда это означает, что ты такой лев, ты такая львица. D'accord? Et n'oubliez pas, les amis, vous êtes, vous, moi, tout le monde, mais je m'adresse à vous, И не забывайте, друзья, вы все, да, мы все, вы, я обращаюсь сейчас к вам. vous êtes à une décision. Vous êtes à une décision de quelque chose qui peut changer complètement ce qui se passe dans votre business et dans votre vie. C'est toujours comme ça. Вы находитесь на расстоянии одного решения от того, что изменит вашу жизнь, изменит ваш бизнес. Это всегда так. Cette décision, Это решение c'est le bon mois pour la prendre. сейчас именно правильный месяц, чтобы его принять. Сейчас. Ayez le regard, la vision à la jeunesse. И пусть у вас будет взгляд и видение в стиле jeunesse. D'accord? Parce que justement, le regard, l'état d'esprit, la vision de jeunesse, c'est ce qui a fait que cette compagnie, elle a battu tous les records. Потому что именно угол зрения, именно видение jeunesse и сделало так, что превратило его в такую компанию, которая побила рекорды. Les amis, moi, j'attends de vous tous et de vos gens qui vont écouter plus tard ou à qui vous allez partager tout ça, j'attends de recevoir de votre part, dans les chats et de la part de vos leaders, qui va faire Saphir 25 ce mois-ci, Saphir 50, Saphir Elite, qui va profiter de ces Expo Packs. И, друзья, после этой конференции я жду от вас заявлений, от вас и от ваших людей, которым вы будете передавать, слушать эту конференцию, тех, кто будет слушать в записи. От всех вас я жду заявлений, кто будет делать в этом месте Сапфир 25, Сапфир 50 и так далее. Il va avoir, OK, de nouveaux Saphir 25, de nouveaux Saphir 50, de nouveaux Saphir Elite dans son groupe ce mois-ci. У кого в этом месяце будут новые Сапфиры 25, Сапфиры 50 и Сапфир Элит? В этом месяце у кого? Les amis, sur ce, je vous souhaite une bonne journée, je vous souhaite un super anniversaire de jeunesse et je vous souhaite un mois de folie furieuse. Так вот, друзья, и на этом я прощаюсь с вами. Я желаю вам прекрасного завершения этого дня, прекрасного празднования дня рождения Jeunesse и прекрасного месяца, чтобы это был сумасшедший месяц, результативный месяц. Merci Irina, спасибо Natasha, пока-пока, друзья.